par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Доброе утро, церковь! Bonjour Église, Поздравляю вас с наступившими уже праздниками. nous vous souhaitons nos vœux, С de Новым merveilleux, годом. bonne fête, bonne et heureuse année. Это первое служение в этом году. C'est le premier culte en cette année 2025. Вот, и я хочу вам пожелать действительно Божьих благословений. J'aimerais vous souhaiter les bénédictions Именно в de Dieu. этом году. Dans cette année, Потому что написано, что Божье благословение, оно обогащает и печали с собой никогда не приносит. comme il est écrit, la bénédiction de Dieu enrichit et n'apporte pas avec toi la maladie. И обычно всегда люди на Новый год, они вспоминают, что было в прошлом году и что они ожидают от наступающего. Souvent, à la nouvelle année, les gens se rappellent de ce qui s'est passé l'année passée et ils pensent à ce qui va arriver à l'année qui vient d'arriver. Мне недавно на глаза встретилось одно выражение, можно так сказать. J'ai à plusieurs rencontres vu ou bien lu une expression. Если ты не изменишь свои привычки в новом году, старый год так и останется для тебя старым. Si tu ne changes pas tes habitudes de l'année passée, la nouvelle année va demeurer pour toi une ancienne année. Если ты хочешь, чтобы что-то в этом году оно совершилось, то, что у тебя есть, может быть, желание сердца, может быть, есть цель у тебя. Si tu veux faire quelque chose de nouveau dans cette nouvelle année, ou bien un désir de ton cœur, Нужно изменять свои привычки. Если уже год-два ничего не меняется, посмотри, что, наверное, что-то не так. il faut changer tes habitudes. Потому что Бог, Он говорит, чтобы мы стремились. Parce que Dieu dit que nous devons se tirer pour aller vers ce qui est de bon. В Библии много говорит, чтобы мы возрастали в вере, возрастали в благодати. La Bible dit qu'on doit grandir dans la foi, on doit grandir dans la grâce. Павел говорит в Библии, стремлюсь к цели, к познанию Господа. L'apôtre Paul dit que je vais vers l'objectif pour connaître à la connaissance de notre Seigneur. Потому что мудрое выражение, есть мудрое выражение. Une expression sage est une expression qui est sage. Ты имеешь сегодня то, Tu as aujourd'hui что ты сеял вчера, ce que tu as sémé hier, то, что ты делал вчера, ce que tu as fait hier, то, что ты говорил вчера. ce que tu as déclaré hier, Сегодня ты это имеешь. ce que tu as aujourd'hui. Даже в Библии написано, Псалом 18, 3 стих. Dans la Bible est écrit dans le chapitre, le vers, Там Psaume написано, 19, что 1, день передает речь дню, а ночь передает знание ночи. il est écrit un jour on informe un autre, une nuit à l'autre nuit transmet la connaissance. Даже Библия просто, она говорит, то, что ты делаешь сегодня, оно переходит в завтрашний день. Même ce que la Bible déclare, ce que tu fais aujourd'hui sera transféré ou bien va passer dans l'autre journée. И чтобы добиться своей цели, нужно что-то сделать. Pour atteindre ces objectifs, il faut faire quelque chose. Ну, хотя бы поставить цель на следующий год. Au moins, Кто уже même поставил fixer цель? des objectifs pour l'année prochaine. Qui a déjà fixé ces objectifs? Это все? C'est tout? Окей. И поймите, Comprenez? что Бог, Он желает, чтобы мы возрастали. Dieu désire que nous grandissions. Потому что дети, они привыкли, папа, мама, дай, и они получают это. Parce que les enfants sont habitués, papa, maman donne et ils reçoivent cela. Я знаю, что мы получаем по вере и по благодати. Je sais que nous recevons par la foi et par la grâce. Очень много споров идет, вера с делами или вера без дел. Il y a beaucoup de discussions entre la foi avec les œuvres ou bien la foi Но sans les написано, œuvres. что вера без дела, она мертва. Il est écrit que la foi sans les œuvres, elle est morte. Нужно что-то делать. Если ты хочешь чего-то достигнуть в этом году, делать то, что ты еще не делал, что-то новое. Испытай Бога. Tu veux atteindre quelque chose de nouveau, tu dois faire ce que tu n'as pas fait l'année passée pour que tu puisses atteindre cette année. Mais Аминь. Dieu a l'épreuve de cette façon. Amen. Аминь. Будем вставать и молиться. Nous allons nous mettre debout, nous allons prier. Господь, мы благодарим Тебя. Спасибо Тебе за прошедший год, за наступивший год, Господь. Я знаю, что Твои благословения, они обогащают и печали с собой не приносят. И Ты желаешь, чтобы мы действительно познавали Тебя.
Но как мы познаем, когда мы ищем Тебя? Я знаю, что на молитвенном один из стихов был, что Ты дал через пастора, что скимны терпят голод, но ищущие Господа не имеют ни нужды ни в каком благе. Написано, что ищущим Ты воздаешь. Ты сам говоришь в Слове Своем: ищите прежде Царствия Твоего. Господь, и мы просим, чтобы пришел этот дух искания. Действительно, желание познавать еще больше Тебя, Господь. Чтобы наши сердца, они открывались больше для Тебя. Чтобы мы искали больше не какой-то суеты и заботы. Ты сказал: оставь суету и заботу для этого дня, не задумая о завтрашнем дне, Господь. Ты говоришь это нам каждый день. Но мы часто этого не видим. Ты говоришь: доверься мне. Но мы часто уповаем на свои силы. Если мы не сделаем, мы говорим: кто сделаем? Да, есть, Господь, какие-то житейские вещи. Есть какие-то вещи, которые мы должны делать каждый день. Но Ты говоришь: больше ищите. Ищите и найдете, стучите и отворят, просите и будет дано, Господь. И мы просим Тебя, Господь, чтобы мы искали Тебя через Слово, через молитву, через служение другим людям, Господь, чтобы в этом году что-то действительно обновилось, Господь. Мы просим Тебя, Господь, Ты сказал, что ищущим Ты воздаешь. Во имя Иисуса Христа Ты желаешь, чтобы мы Тебя искали. Это и есть труд, это и есть цель. Ты можешь открыться, даже прийти сам и сейчас сказать: вот они, Бог, можешь ответить на молитвы, но Ты желаешь, чтобы мы, как дети, мы возрастали. Ты говоришь: ищите меня. Ты желаешь видеть наше сердце, что нам не все равно. Мы прилагаем какое-то усилие, какой-то труд, а не просто сидим и говорим: Господь, благослови. Ты желаешь, чтобы мы познавали Твой характер через ситуации. Часто бывает, ответы, может быть, не так, как мы ожидали. Господь, но это тоже ответ, Господь. И Ты желаешь, чтобы мы трудились в искании. Мы трудились, Ты видишь это, в этом наше сердце, Ты видишь в этом нашу любовь, Господь, к Тебе. И мы просим, пусть придет этот дух искания. Искание Тебя, Господь. Больше через Слово, больше через молитву в тайной комнате. Личное искание, Господь. Не когда пастор говорит, не когда какая-то нужда, не когда какая-то ситуация, Господь. Но я вижу в этом, Господи, когда Ты говоришь: ищите, Ты видишь, что мы будем прилагать сердце, и Ты это ценишь. Когда мы ищем, мы откладываем что-то, Господь, чтобы найти конкретно Тебя. И Тебе это нравится. Тебе, Господь, это нравится, когда Твои дети, они ищут Тебя. И мы просим Тебя, Господь, чтобы в этом году каждая семья, церковь, Господь, она начала искать. Она искать по-новому, Господь, во имя Иисуса Христа. Потому что Ты желаешь открывать знания. Ты желаешь открываться через ситуации, чтобы мы приобрели этот опыт, Господь, и также могли поделиться другим. Ты сказал, что даром получили, даром и отдавайте. Господь, и мы благодарим Тебя, что не по нашим делам Ты воздаешь, Господь, и по заслугам, но Ты говоришь. И Твое Слово конкретно говорит: ищите. И, Господь, пусть это придет, Господь, в сердца. Сердце, Тебе нужно и важно наше искание, Господь. И мы благодарим Тебя. И мы просим, благослови сегодняшний день. Это первое служение. И, Господь, пусть сейчас зародится это семя искания. Господь, чтобы вечером, когда человек, он приходит, я знаю, устает, но все равно его мысли, открывает Слово, он ищет. Он размышляет. Написано, когда мы размышляем, это один из переводов, что мы также поклоняемся Тебе. Когда мы размышляем над Твоим Словом, Господь, Давид, он говорит, что он стал более мудрее учителей, сведущих мудрецов. Ты открывал ему, он это ценил. И он был и утром, и ночью был готов искать. И за это Ты его сказал, назвал его другом. Даже если он согрешал, даже если совершал какие-то вещи, приходила Твоя милость и благодать и прощал. Потому что Ты видел его сердце. Эту драгоценность, Господь, искания. Он не переставал искать. Даже когда спотыкался. Даже когда падал. Когда была тяжелые ситуации. Он во всем искал Твою руку, Господь. Да, мы далеки от этого стандарта, Господь, но Ты дал нам эту благодать в Иисусе Христе. Тогда он не было откровения Духа Святого, не было Иисуса Христа, но он был... Это было его сердце, поэтому Ты увидела эту драгоценность его сердца. И мы благодарны Тебе, Господь. И пусть придет это искание
в церковь Твою. Мы благословляем сегодняшнее служение. Кровь Христа на слово, которое Ты будешь посылать, на группу прославления. Господь, благослови весь год, который будет в начале. Господь, чтобы как мы начали хорошо, так же закончили его хорошо. Во имя Иисуса Христа. Но у Тебя нету границы времени. Я верю, Господь, Ты безграничный и бескрайний, Господь, во имя Иисуса Христа. В этом и есть Твое величие. Ты можешь прийти внезапно, Господь, в нашей жизни и благословить. Но Ты же говоришь, ищите. Ищите прежде всего. Не только Тебя, Господь, но прежде всего Тебя, а потом все остальное. И более Твое обетование слова этого говорит, остальное приложится. Во имя Иисуса Христа. А мы благодарны Тебе. Призываем кровь Христа на эту землю, на каждую поместную церковь. В этом году, Господь, да усилится искание в народе Твоем, в Духе Твоем, Господь. Искреннее, не лицемерное, Господь, но личное, лицом к лицу, к сердцу, Господь. Во имя Иисуса Христа. А мы благодарим Тебя. Мы славим и прославляем Твое святое имя. Аллилуйя. И народ Божий сказал, аминь. Аминь. Детки, выходим сюда. Les enfants, sortez, on va prier pour vous. Давайте протянем наши руки к ним. Tendez nos mains vers les enfants. Мы благодарим Тебя, Господь, за наших детей. Seigneur, nous te bénissons pour nos enfants. Мы благодарим Тебя за это наследие, за это Nous благословение. bénissons pour cette bénédiction, pour ces héritiers. Истина Твое Слово, Ta parole est что Твое vérité. благословение обогащает и печали с собой не Et que приносит. ta bénédiction enrichit, n'apporte pas. Что бы они ни делали, Peu importe ce qu'ils vont faire, они все равно продолжают, наши дети, радовать наше сердце. ils continuent toujours à apporter la joie dans Когда мы notre cœur. смотрим на них, Quand nous les regardons, да, иногда мы злимся на них, Господь. parfois nous sommes Мы, fâchés contre eux. может быть, иногда расстраиваемся, Parfois nous sommes déçus. потому что не как мы хотим. Parce qu'ils n'agissent pas parfois comme nous on veut. Но мы благодарим Тебя за них, Mais nous Господь, te remercions что это pour eux. Твое Et que благословение. ce sont tes bénédictions. И мы просим, благослови Твоим Et nous благословением. demandons que tu puisses bénir ta bénédiction. Расширь пределы славы Твоей в их жизни, Et que Господь. tu puisses ouvrir la gloire devant leur vie. Пусть Твоя рука будет на них. Que ta main soit sur eux. И огради их от зла. Et protège-le de tout mal. Отгради их от этого мира, Господь. Protège-le de ce monde. Не от людей, от зла этого мира. Pas des gens, mais du méchant. И Du Твоя mal рука qui est да dans будет ce им в monde. помощь. Et que ta main leur soit en aide. И мы благословляем Et их, nous les bénissons как родители, comme parents, как церковь, comme église. чтобы Твой мир, Et que ta paix. и Ты сам сказал в Своем Слове, Et toi-même, tu l'as что они déclaré ta будут parole. научены Тобою, Et qui seront enseignés par toi. и у них будет велик мир, Ils vont avoir une grande paix. потому что будут научены Тобою. Parce qu'ils seront enseignés par toi. Во имя Иисуса Христа Au мы nom их de Jésus-Christ, благословляем. nous vous bénissons. И пусть этот год, Et que cette année, он будет особенным для que наших ce soit детей, une année spéciale pour nos enfants. чтобы они также научились искать себя с Et en малого même temps возраста, qu'ils apprennent à rechercher le чтобы в Seigneur. этом году Слово, оно стало еще ближе в их сердцах. Et que cette année, la parole de Dieu soit encore plus proche de leur cœur. Чтобы на их скрижалях сердца верою были высечены заповеди Твои, Et que sur les scripts de leur cœur soient inscrits которые des будут paroles. путеводить их. Et qui va les conduire. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Хорошо. C'est une bonne chose. И стих для нас в этом году, Et le verset pour nous cette année, стих для нас, для тебя, для меня, стих, который для нас, le verset pour toi, pour moi, pour cette année, слово, которое у нас есть, la parole que nous avions, это второе послание Петра, ça sera dans le deuxième épître de Pierre, это будет 3 глава, ça va être le chapitre 3, и стих 18. ça sera le verset 18. Важно, чтобы ты запомнил этот стих. Il est important que tu retiennes ce verset. Ты просто молился с этим стихом, Tu as pris avec ce verset и чтобы ты эту песню просто знал. et que tu connais ce verset par cœur. Второе послание Петра, Deuxième épître de Pierre, 3, le chapitre 3, стих 18. le verset 18. Читаю. Je lis. Возрастайте в благодати и познании Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Ему слава и ныне, и в день вечный. Аминь. Progressez sans cesse dans la grâce
et dans la connaissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. À lui soit la gloire dès maintenant et pour l'éternité. Amen. Возрастайте в благодати и познании Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Progressez sans cesse dans la grâce et dans la connaissance de notre Seigneur и Sauveur То Jésus-Christ. фактически в этом году то, чем нам нужно, как церковь, заниматься, и также по отдельности каждый должен стараться. К чему? Voilà ce que nous allons faire chacun d'entre nous ici en tant qu'Église et chacun personnellement, on va travailler, Возрастать в благодати progresser dans la grâce и в познании Господа. et dans la connaissance de Это notre очень Seigneur. важно. C'est très important. Знаете, когда мы возрастаем, Vous savez, quand nous progressons ou bien nous grandissons, нету времени на какие-то обиды, il n'y a pas le temps pour les offrandes. нету времени на какие-то недопонимания, Il n'y a pas le temps pour les нету incompréhensions. времени на Il депрессии, n'y a pas le temps pour la dépression. потому что ты укрепляешься с Parce постоянством. que tu es fortifié en permanence. Ты с постоянством укрепляешься. Avec la permanence, tu es И fortifié. когда эти вещи приходят к тебе, Et quand ces choses viennent vers toi, ты укреплен. tu es fortifié. И Tu мы es fort. возрастаем в познании, Et nous grandissons dans la connaissance, не в познании, как Монреаль устроен. pas dans la connaissance comment La ville de Montréal. La Montréal. ville de Montréal est bâtie. Знаете, иногда мы, знаете, возрастаем в познании, мы узнаем то больше. Это неплохо. Мы должны быть эрудированными людьми. Амин. Et parfois, nous grandissons dans la connaissance, connaissant d'autres choses, beaucoup de choses. Ce n'est pas mauvais. Nous devons être des personnes qui ont la connaissance des choses. Нам нужно быть эрудированными людьми. Nous Это devons être des gens нормально. qui veulent comprendre, qui comprennent les choses. Но, Mais, как христианин, comme chrétiens, как ученик Иисуса Христа, comme disciples de Jésus, нам нужно возрастать в познании Христа. nous devons grandir dans la connaissance de Jésus-Christ. Это то, чем мы будем заниматься. Et c'est ce que nous allons faire. Фокус Notre focus, – это ça Христос. sera Jésus-Christ. Амен. Amen. Фокус – это богоискание. Le focus, c'est rechercher. И я очень рад, Je suis très потому что content. сегодня, когда Константин открывал собрание, Et quand le я просто frère услышал, что он был Коста в том же accompagné, духе, фактически в том же самом. J'ai remarqué qu'il était dans la même direction. Dans le Я не même знал, о чем он будет говорить, открывая Je ne sais собрание. pas de quoi qu'il allait parler en ouvrant le Но я слышал, Mais j'ai а в entendu. моем сердце я просто такой радость, пришла радость. Et dans mon cœur, la joie est venue. На самом деле, En réalité, что это то, что самое важное. et c'est ce qui est le plus important. Я заметил, J'ai remarqué, что как христиане, comme les chrétiens, в последнее время ces derniers temps, мы стали заниматься всем, что нужно, только не тем, что нужно на самом деле. nous faisons tout, mais nous ne faisons pas ce que nous devons faire. Мы собираемся, Nous nous réunissons, мы кушаем, nous mangeons, это хорошо. c'est une bonne chose. А это ли есть задача церкви? Est-ce que c'est ça l'objectif ou bien la mission de l'Église? Нет. Non. Это плохо, что мы кушаем вместе. Тоже нет. C'est mauvais que nous mangeons ensemble et que c'est pas aussi mauvais. Это нормально, мы общаемся. C'est normal, c'est nous sommes dans la communion. А если вдруг поменять это время кушания, скажем, что у нас будет время разборка Писания, что Et будет? si nous changeons ce temps que nous mangeons pour changer le temps pour étudier la parole de Dieu, qu'est-ce qu'on dira? Останемся ли мы или нет? Est-ce que nous allons rester après le culte ou pas? Вы понимаете, я просто как бы даю, чтобы каждый из нас мы просто начали размышлять. Чтобы в этом году, знаете, немножко проповедь, возможно, будут немножко пища тверже, но что же, пойдем. Je pose ces questions pour que chacun d'entre nous puisse réfléchir parce que cette année, la nourriture sera beaucoup plus solide. Мы занимаемся многими делами. Et nous avons fait beaucoup de choses. Это хорошо. C'est une bonne chose. Я хочу, чтобы вы понимали, что все нормально. J'aimerais que vous compreniez que tout ça là, c'est bien. Но есть приоритеты. Mais il y a des priorités. Знаете, есть то, что нужно, есть приоритеты. Vous savez, il y a ce qu'on doit faire, mais il y a des priorités. Вот. И приоритет для христианина Les priorités pour un chrétien, это сначала Слово Божье, c'est d'abord la parole de Dieu, это Бога искать, то есть искать Бога, c'est rechercher Dieu, искать Царство Божье, rechercher le royaume de Dieu. и потом все остальное, то, чем мы занимаемся, оно будет прилагаться, оно будет приходить к нам. Tout le reste qui nous occupe maintenant, tout ça là viendra tout seul.
I eta sova kamsiem. Et cette parole est pour tout le monde. Для служителей, для подростков нет разницы. Pour les serviteurs, pour les adolescents, il n'y a pas de différence. Даже подростки, я замечаю, что они на все способны только не читать Библию. Même les adolescents, je vois qu'ils sont capables à tout faire, mais pas lire la Bible. Хотя Bien que они читают что-то другое. ils lisent d'autres Они choses. тратят время там, то в Facebook, то в социальных сетях. У них время для этого есть. Ils ont le temps pour aller dans Facebook, Ну dans les когда réseaux sociaux. они могут стоять целый день по улицам ходить. Ils peuvent toute la journée marcher. Dans la rue. Прославление сидят все. Mais quand c'est l'adoration, tout le monde est assis. Зато они ходят по городу. Куда вы их пошли? Они просто пошли гулять. Et parce qu'ils Гуляют, se promènent dans гуляют. la rue. Ils se promènent dans la rue. Постоят полчаса прославления не могут. 30 minutes pour l'adoration, ils ne peuvent pas se mettre debout. Мы-то стоим перед Богом. Et nous sommes devant Dieu. Это знак почтения перед Богом. C'est un signe de respect, d'honneur devant Dieu. Амин. Amen. Амин. Amen. Скажите, пастор злой какой-то, наверное. Je dis que le pasteur est méchant. Я не злой. Non, je ne suis pas méchant. Все хорошо. Tout va bien. Я просто говорю, что вы поняли год, о чем речь идет. Je parle ce mot comme ça pour que vous compreniez que cette année, comment on va marcher dans cette année. Амин. Amen. И не только подростки. Pas juste les adolescents. Даже взрослые, иногда ты в коридор выходишь, сидят в коридоре там с телефоном во время собрания. Знаете, иногда я некоторые фотографии не ставлю, потому что иногда фотографируют сзади, и я смотрю фотографии, там человек вообще что-то другое смотрел на телефоне. Même les adolescents, parfois tu sors dans les corridors, tu le vois pendant qu'il est à l'adoration, il est là-bas dans le téléphone. Même ici, il y a d'autres photos que je ne peux pas mettre. Sur les Я не réseaux ставлю, я же почти все фотографии, выбираем там, кто фотографии ставит, или я, или другой человек. On choisit Иногда les некоторые photos. фото, видно, что человек на собрании сидел, но он чем-то другим занимался просто. Tu vois quelqu'un assis au culte, mais il est en train de voir d'autres choses sur son téléphone. Неужели 2 часа, вот, 2 часа, что будет? Ça veut dire que tu ne peux pas donner 2 heures pour le culte. Qu'est-ce qui va t'arriver? В это время Бог оберегает и твое здоровье, и твой дом, и все. Бог все оберегает в это En ce время. temps, Dieu protège tout pour toi et ta maison et ta Бог santé. все оберегает в это время. Dieu protège Тебе не tout en нужно ce temps. ничего, Tu n'as ни о чем pas besoin de faire беспокоиться. quoi que ce soit. Dieu n'a Тебе pas просто besoin de toi. нужно учиться у Него. Tu as juste besoin d'apprendre chez lui. Амин. Amen. Поэтому в этом году Voilà pourquoi это cette как бы année, призыв mon appel и вам, à но vous и себе. et à moi-même, Амин. Amen. Чтобы мы все que nous tous, укреплялись. que nous soyons forts. Я не говорю, что я уже такой укреплен, нет. Я буду укрепляться вместе с вами. Je Будем ne dis pas que je укрепляться. suis déjà aussi tellement fortifié. Non, je serai fortifié en même temps. avec vous. Амин. Amen. Я буду укрепляться, и вы будете укрепляться. Мы будем вместе укрепляться, Nous Господи. allons ensemble être fortifiés. Нам нужно возрастать, Nous avons укрепляться. besoin de grandir. Потому что христианская жизнь Parce que la vie chrétienne, это не просто христианская, это стиль жизни. c'est un style de vie. Амин. Это стиль жизни такой. C'est un style de vie. Аллилуйя. Alléluia. Говоря о подростке, Parlons des я adolescents. уже говорил об этом, с этого момента, пожалуйста, в этом году, Cette année- через раз, то есть один раз будете там, один раз будете в зале. То есть будете чередовать. C'est-à-dire que un dimanche sur 2, vous êtes dans la salle, un dimanche sur 2, vous êtes dans le groupe des И, adolescents. пожалуйста, также все остальные, Et s'il vous plaît, pour les autres également, желательно, чтобы мы уважали церковь, уважали то место, куда мы сами приходим. il est important que nous respectons l'église, l'endroit là où nous venons. Понятно, что может быть какой-то звонок срочный или там, как называется, да, ну, как форс-мажор, ну, что очень-очень. Но когда часто ты только очень-очень выходишь, это не очень-очень. Так не может быть, что тебе постоянно очень. Так не может быть. Bien sûr qu'on peut avoir pendant le culte une force majeure, quelqu'un t'appeler, mais ça ne peut pas que tous les temps, quand il y a le culte, tu sors parce que tu as reçu un appel. Попробуй отключить телефон Et в c'est un это peu, время. Или просто поставь беззвучный, все сообщения войдут, ничего, никто не et потеряется. c'est juste d'enlever le volume et comme ça les messages vont rentrer. И также, Et également, что Амин пока не слышу, но ничего, продолжай. pas entendu. Амин Amen, есть, да, c'est pas ну, grave. хорошо, спасибо. merci. Также, Et en même temps, хотел, чтобы мы уважали своего собрания. j'aimerais que nous respections notre culte ou bien nos réunions. Уважать собрание, это уважать и знаете, приходить вовремя. Respecter le culte, ça veut dire venir à temps. Я понимаю, что
mu Canada. Je comprends que nous sommes au Canada. Démocratie. Il y a la démocratie. Personne ne doit quoi que ce soit à personne. À part l'amour qu'on peut avoir les uns pour les autres. No proszę was. Mais je vous demande d'être ponctuel. C'est un signe de respect. Du respect envers le Seigneur. Знаете, когда в миру, даже только начальник по работе, какой-то, он даже не самый топовый, какое-то среднее звено, к вам придется проверять, где вы на вашу работу, мы там облизываем эти места работы. Vous savez, quand même dans le monde, quand un de vos directeurs ou bien des responsables, qui n'est pas le plus grand, mais qui est peut-être au milieu, quand il vient on est топовый, возможно, он просто региональный. Peut-être il peut être seulement régional, quand il vient, vous nettoyez tout. Или районный. Ou bien du rayon. Mais quand он приходит, mais quand il vient, все на своих местах стоят, поглаженные, чистенькие, улыбаются все. Prêt, tout le monde rit, tout le monde Почему? Как об этом написано в Малахии. Comme cela est écrit dans Malachie. Почему такое почтение мы даем? Pourquoi nous donnons ce genre d'honneur? Миру, но Богу. Mais à Dieu. Богу мы. À Dieu nous ne donnons pas. Что попало? Как есть, то пусть будет. On donne seulement ce qui est arrivé, ce qu'on peut avoir, on donne. Я всегда удивляюсь, когда люди. Je suis toujours étonné quand les gens. С постоянством опаздывают. Ils viennent tout le temps en retard. То есть словно они спят и, знаете, и встают в воскресенье, и вдруг, сегодня воскресенье у нас собрание в церкви. C'est comme si ils dorment et ils se réveillent dimanche, ils se rappellent, aujourd'hui c'est dimanche, il faut aller à l'église. Как мне кажется, у нас же воскресенье, каждое воскресенье собрание же. Comme j'ai l'impression que то есть это не что-то новое. C'est pas quelque chose de nouveau. Оно есть и всегда, оно есть у нас. C'est ce que nous avons tout le temps. Поэтому voilà pourquoi, о чем речь идет? Pourquoi on va parler? Речь идет именно о духовной дисциплине. On parle de la discipline spirituelle. Amen. Amen. Это духовная дисциплина. C'est la discipline spirituelle. И ты можешь среди своих целей, которые ты поставил, кроме джима, заниматься как называется, не гимнастика, а заниматься как в джим, что там, кроме спортзала. Et parmi tous les objectifs que tu as mis pour cette année, à part le gym, или кроме того, чтобы заниматься спортом дома, или бегать вокруг дома, вокруг стадиона, возле дома, ou bien s'exercer physiquement, ou bien courir dans la maison, ou autour de la maison, цель, ajoute comme objectif быть на собрании вовремя. D'être à l'église au culte à temps. Время для чтения Библии. C'est le temps pour lire la Bible aussi. Для молитвы. Pour la prière. Amen. Amen. Надо упражняться в этом. Il faut s'exercer en cela. Я знаю одно. Je sais une chose. Как только мы себе позволяем слабину. Et si nous nous permettons d'être un peu faible quelque part. Слово ничего нормально сюда можно, да? Хорошо. Как только мы себе позволяем слабину. Quand on se permet d'être faible quelque part. Да сегодня ничего страшного. Завтра, ну, воскресенье пойду, там, в воскресенье пойду. Dimanche prochain j'irai. Дьяволу, нашему противнику, ему только важно взять это время. Вот, ему, если он только это время занимает, le diable, ce qu'il veut, c'est seulement prendre ce temps et occuper ce temps. Потом сложно это время отобрать назад, вернуть. Очень сложно. Ça sera difficile de reprendre. Очень отвоевать. Ça sera difficile de le combattre. Вы не понимаете, если ты уже пропустил собрание 3 раза. Si pendant trois fois tu n'as pas été au culte. Воскресенье. Le dimanche. Допустим, понятно, допустим, если там ремонт дома, такие вещи, ну, всякое бывает. Но если просто ты сидел, там не успел, я там по телевизору посмотрю, там, или по телефону там посмотрю, или онлайн посмотрю. Поверь мне, через время твоя плоть говорит, ну. Et si tu vas pas à l'église pour dire que je suis en retard, je vais regarder la télévision. Ты привыкнешь.
avec le temps, tu seras habitué à rester à la maison. Pas juste toi. Et moi aussi, je peux être Нет разницы, habitué à кто. ça. Мы Il привыкнем. n'y a pas la différence. Поэтому Nous дьявол serons всегда habitués. пытается брать наше время. Voilà pourquoi le diable И essaie de prendre этим notre временем temps. отдать чему-то другому. Et ce temps à donner à d'autres choses. Потом сложно отвоевать. То Parce есть, que par la suite, ça sera difficile d'aller reprendre ce temps. поэтому не позволь ему взять то время, которое ты уже уделил уже для Господа. Voilà pourquoi ne permets pas au diable de prendre le temps que tu as déjà mis à part pour Dieu. Amen. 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 Если ты потерял это время, отвоюй это время снова. Si tu as perdu ce temps, je te dis, va récupérer ce temps. И это для всех нас нет разницы. C'est pour nous tous que je suis en train de dire, il n'y a pas de différence. Служитель, не служитель, нет разницы. Serviteur, pas serviteur, il n'y a pas de différence. Пастор, не пастор, тоже мне. Pasteur ou pas pasteur, c'est pour tout le monde. И тоже мне, Et moi aussi, и тоже мне пастор. et moi aussi pour le pasteur. Всем тоже. Pour nous tous, Нужно время уделять для nous Господа. avons besoin de mettre du temps à part pour le Изучать Seigneur. Библию, читать Apprendre Библию la личное. Bible, lire la Bible personnellement. Некоторые даже не помнят, какого цвета их обложки Библии. Et d'autres ne se rappellent même pas quelle est la couleur de la première, de la couverture de leur Bible. Обложки cellulaires, да? La couverture Потому что cellulaire. прикольно только здесь читают. Parce que quand ils viennent ici, ils lisent seulement ce qui est projeté à l'écran. И все. Et c'est tout. И все. Et c'est tout. И больше дома ничего. À la maison, il n'y a absolument rien qu'ils font. Только старые откровения действуют. C'est seulement les anciennes révélations qui agissent. Дорогие, Bien-aimés, давайте все вместе mettons-nous ensemble. будем возрастать, Nous allons grandir будем ensemble. укрепляться. Nous allons être fortifiés. Аминь. Amen. Не обижайтесь. Ne vous énervez pas. Не Ne обижайтесь. vous énervez pas. Ne Не soyez pas обижайтесь. frustrés. Ne soyez pas frustrés. Я говорю то, что я и себе говорю в этом году. Je dis à quelqu'un ce que je peux me dire Это moi-même. то, что я себе самому говорю. C'est ce que je me dis à moi-même aussi. Потому что не только вы знаете, я тоже занят, тоже те же самые 24 часа в сутки. Я понимаю, что иногда хочется и то, и то, и то, и то. Потом, стоп, приоритетно для меня что? C'est pas juste vous qui êtes occupé, moi aussi je suis occupé pendant 24 heures. Tu fais ça, ça, ça. Après tu dis stop. C'est quoi la priorité pour moi? Конечно, я понял, что ты еще помнишь цвет Библии, потому что ты берешь его перед сном. Je sais que tu te rappelles encore de la couleur de la couverture de ta Bible parce que tu le prends avant d'aller dormir. И потом ты его находишь на полу. Après tu le retrouves par terre parce que tu t'endors. Потому что ты входишь в духе, во сне. Après tu rentres en esprit, bien sûr en dormant. То есть, как хороший снотворный. C'est comme un bon médicament qui te permet à dormir. Святые, Bien-aimés, будем укрепляться, nous allons nous fortifier, будем возрастать. nous allons grandir. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Бог благ. Dieu est bon. Бог благ. Dieu est bon. Итак, сегодня тема. Aujourd'hui, le thème d'aujourd'hui, Важность возрастания в познании Иисуса Христа. l'importance de croître dans la connaissance de Jésus-Christ. Важность возрастания в познании Иисуса Христа. L'importance de croître dans la connaissance de И Jésus-Christ. как я уже сказал, Comme je l'ai dit центральный déjà, стих в этом году. le verset central pour cette année Второе послание Петра, sera le deuxième Третья épître, глава, le chapitre 3, стих 18. le verset 18. И песня. Et la chanson, Какая песня? quelle chanson? Кто хоть запомнил чуть мелодию? Qui se rappelle même de la mélodie? О великий Бог, ты царь царей, Oh, tu es le roi des rois. ты один достоин Tu es le славы seul qui всей. mérite la gloire parmi Мы tous. будем славить и танцевать, мы будем петь Et danser, nous и allons chanter. рукоплескать, Et nous allons мы будем applaudir pour toi. ликовать в сердцах Nous о allons величии avoir la Твоем. joie dans notre cœur de ta grandeur. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Там нигде не слышишь, что мы будем плакать. Я не услышал. Là-bas, je n'ai pas entendu qu'on va pleurer. В этой песне там такого нет. Dans cette chanson, il n'y a pas cela. Аллилуйя. Alléluia. О, святые. Oh, bien-aimé. Интересный год. Очень интересно. C'est une année intéressante. Итак, в этом стихе, который я говорил, Et dans ce verset que j'ai dit, я читал,
que j'ai lu. Возрастайте в благодати и познании Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Progresser dans la grâce et dans la connaissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Апостол Петр подчеркивает важность возрастания. L'apôtre Pierre est en train de souligner l'importance de croître. А сам Христос в своих учениях и обетованиях, Et Jésus lui-même, dans ses enseignements et dans ses promesses, он также говорил о познании. il a parlé également de la Но connaissance. он говорил о познании как путь к вечной жизни. Il a parlé de la connaissance comme le chemin vers la vie éternelle. В Евангелии от Иоанна написано, Dans l'évangile de Jean, il est это écrit, слова Иисуса Христа. ce sont les paroles de Jésus-Christ. Иоанна 17:3. L'évangile de Jean, le chapitre 17, le verset 3, Написано, il est écrit: «Сия же есть жизнь вечная, да знают Тебя, единого истинного Бога и посланного Тобой Иисуса Христа». Or, la vie éternelle consiste à te connaître, toi, le Dieu unique et véritable, et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Мне нравится современный перевод. J'aime la traduction moderne, Как на французском языке? comme il est écrit en français. Tu peux répéter? Or, la vie éternelle consiste à te connaître. Жизнь вечная заключается в том, чтобы познать Тебя, La vie éternelle consiste à te connaître, Бога, Dieu, и посланного Тобою Иисуса Христа. et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Значит, мы с вами говорим о вечной жизни, Vous et moi, nous parlons de la vie éternelle. мы ходим в церковь, Nous venons à мы l'église, молимся, nous prions, мы спасены, nous sommes и sauvés мы верим в вечность. et nous croyons à l'éternité. Да, мы верим в Nous вечность. croyons à l'éternité. Но вечность заключается Mais la vie éternelle в consiste познании Бога, à connaître Dieu, в познании Иисуса Христа. à connaître Jésus-Christ. Аллилуйя! Alléluia. Эта мысль является центральной или же сердцевиной для христианина. Et cette idée, cette compréhension est l'objectif principal de la vie chrétienne. Да знаю Тебя. Qu'ils te connaissent. Жизнь вечная заключается в познании Тебя La vie éternelle consiste à te connaître. и посланного Тобою. Et celui que tu as envoyé. Значит, здесь подчеркивается именно истинная, Ici, il est souligné la vérité, настоящая, la vraie, подлинная жизнь христианина. la vraie vérité pour la vie d'un chrétien. И она связана не только с какой-то далекой надеждой. Et cette vie n'est pas reliée seulement avec un espoir lointain. Значит, когда мы говорим о вечности, Et quand nous parlons de l'éternité, мы уже имеем вечность сейчас. nous avons déjà l'éternité Потому что в maintenant. Библии написано, что Бог, Он вселил вечность в них. Parce que la Bible déclare que Dieu a mis l'éternité en nous. Поэтому вечная жизнь у нас не начнется, когда мы умрем физически. Voilà pourquoi la vie éternelle ne commencera pas quand nous allons mourir. Мы уже имеем вечную жизнь Nous avons с déjà la Богом. vie éternelle avec Dieu. Амен. Amen. И эта вечная жизнь заключается, чтобы все время, пока мы дойдем до будущего этого, мы продолжали познавать Бога. Et cette vie éternelle consiste à ce que, marchant jusqu'à atteindre ce que Dieu a placé, nous continuons à connaître, à croître dans la connaissance de Dieu. Поэтому эти знания, они выходят за пределы, это не просто интеллектуально какие-то знания. Voilà pourquoi ces connaissances sortent. Ce n'est pas juste des connaissances intellectuelles. Это требует твое и мое сердце. Ça exige, ça demande ton cœur et mon cœur. Прилежность твоего и моего сердца. Et ça demande à ce que ton cœur soit incliné à cela et mon cœur également. И оно основано на доверии и любви к Богу. Et cela est bâti sur l'espoir, sur la confiance et l'amour envers Dieu. Амен. Amen. Амен. Amen. Смотрите, что Иисус говорит. Regarde ce que Jésus dit. Иоанна 10:28. L'évangile de Jean Иоанна 10:28. 10, 23 et 28. И я даю им жизнь вечную, и да не погибнут вовек, и никто не похитит их из руки моей. Et je leur donne la vie éternelle, jamais elles ne périront, et personne ne pourra les arracher de ma main. Нам нужно понимать, что вечную жизнь, которую мы имеем, Nous devons comprendre que la vie éternelle que nous avions, все люди имеют, все люди. tout le monde a cette vie.
Верующие и неверующие все имеют вечную жизнь. Chrétiens ou pas chrétiens, ils ont la vie Чем вы éternelle. понимали правильно. Que vous comprenez très bien. Амен. Amen. Только наша вечная жизнь, она связана со Христом. Est relié avec Jésus-Christ. И мы растем в познании Бога в этой вечной жизни. Et nous grandissons dans la connaissance de Dieu dans cette vie éternelle. И люди, которые еще не принимали Христа в своем сердце искренне, честно, открыто, Et les gens qui n'ont pas encore reçu Jésus-Christ dans leur vie de façon у claire, них тоже есть вечная жизнь. ils ont aussi leur vie éternelle. Только эта вечная жизнь не связана со Христом. Mais c'est une vie éternelle qui n'est pas reliée avec Jésus-Christ. У всех есть вечная жизнь. Tout le monde a la vie éternelle. У всех есть Tout le вечная monde жизнь. a la vie éternelle. Только с кем эта вечная жизнь связана? Avec qui cette vie Христос éternelle? свою вечную жизнь дает нам. Он говорит здесь. Jésus-Christ ici dit qu'il nous donne Я la vie даю éternelle. им вечную жизнь. То есть Je то, что leur Он donne имеет la вечную vie жизнь, éternelle. Он дает. Написано. Il a Я la vie éternelle, даю il им. donne. Il dit que moi je Я leur даю donne. им вечную Je жизнь. leur donne la vie éternelle. Я даю им вечную Je жизнь. leur donne la vie éternelle. Поэтому так важно Voilà pourquoi il est быть important уверенным в d'être своем convaincu спасении, que tu es будучи на sauvé земле. pendant que tu es sur la terre. Поэтому так важно Voilà pourquoi il est примириться с important Богом, d'être имея еще réconcilié дыхание avec Dieu, жизни. quand tu as encore le souffle de vie. Поэтому все, что происходит после того, как человек уже испустил дух, Et tout ce qui se passe après que la personne a expiré le souffle de vie, это просто, ну как сказать, обряды, которые ничего, абсолютно ничего не меняют. c'est seulement les rituels qui se font après qui ne changent absolument rien. И что бы ни делали с этим телом, Peu importe ce qu'on peut faire avec le corps, вы скажете, это слова жесткие, vous direz que ce sont des paroles qui sont dures. чтобы, простите меня, что бы ни делали с этим телом, Pardonnez-moi, tout ce qu'on peut faire avec le corps, оно ничего не играет роль. ça ne fait absolument rien, ça ne joue aucun rôle. Просто это уже вопрос культуры, да, в каждой культуре есть свое, как сказать, с чем, ну, люди привыкли, да, допустим, в нашей культуре мы привыкли хоронить, да, ну, это, ну как, наш мужчина воспринимает это нормально. C'est juste question de culture. Dans notre culture, par exemple, une personne décédée, le corps, on doit l'enterrer. Есть другие культуры, допустим, надо, допустим, там, ну, как, как, ну, ну, кремировать, да, мне просто слово жизнь, это больше жесткий, слишком, кремировать более мягкий. Il y a d'autres cultures, il faut incinérer le corps. Ну, vous savez, как это звучит. Chercher un mot Но qui по est un peu факту, bien. Mais en réalité, да. Себе подумайте. c'est un peu de réfléchir. Мало христиан, которые умерли в пожарах, допустим, где-то. Est-ce qu'il y a moins de chrétiens Вообще в qui sont жизни. morts quand il y a eu? Мало, допустим, бывает, что там какой-то человек утонул, христианин утонул в воду и не находили тело. Il n'y a pas assez de chrétiens qui sont morts parce qu'ils sont... Но вы понимаете, о чем я говорю? Что наше тело, оно ничего не стоит, ничего не значит, когда мы Notre умираем. corps, quand la personne est décédée, ça ne vaut plus rien. Ну, всякое бывает, ну, как мы люди взрослые, мы знаем, как жизнь есть. Жизнь есть жизнь. Nous sommes des personnes adultes, nous savons c'est quoi la vie, qu'est-ce qu'il y a dans la vie. Я говорю о реальной жизни. Je parle de la vie réelle. Бывали пожары, что там пожар, даже, допустим, бывали даже в церкви, там пришли, закрыли церковь, там, ну, в странах, там, где гонение на церковь, да, там, ну, есть такие страны, там, ну, не хочу, потому что я говорю, в странах люди очень часто, я не против страны, но есть такие люди там, которые могут быть, вы понимаете, то есть, там, где гонение на церковь, да, и ну, приходят, закрывают церковь и сжигают церковь там, и верующие там, и умирают, и... Ну, Il y a des pays, je ne veux pas nommer les pays ici, là où il y a la persécution contre les chrétiens, les gens viennent, ils ferment l'église, et puis ils mettent le feu, et tous les chrétiens là-bas meurent. вы понимаете, о чем я говорю? Поэтому, ну, так или иначе, есть вечность. Qu'on le veuille ou pas, il y a la vie éternelle. Потому что вечность не зависит от того, как твое тело, потом какие обряды будут делать с тобой. Вечность зависит от того, когда будет дыхание, что ты для себя решил. Et la vie éternelle ne dépend pas qu'est-ce qu'on fera avec toi quand tu es décédé avec ton corps, mais plutôt quand tu avais encore le souffle de vie, qu'est-ce que tu avais fait. Амен. Amen. Ну, это, я понимаю, что не хорошая проповедь для первого дня. Je comprends que ce n'est pas une bonne Ну, мы идем, pour это la часть première проповеди. journée. C'est juste une partie de la Потому что показывает вечность, Montre вечность. seulement l'éternité. Поэтому вечность Voilà pourquoi у каждого l'éternité, есть. chacun de nous a Есть sa вечная погибель Il y a ceux qui seront dans для тех, l'éternité, которые qui vont, не принимали Христа как Господа Спасителя на этой земле. ceux Есть вечная qui n'ont погибель. pas reçu Jésus-Christ comme Seigneur dans И cette написано там, vie. есть вечные муки. Вечные aura муки.
Des gens qui seront dans une éternité du mal, là où il y aura des mots qui vont faire du mal. No jest wieczna жизнь со Христом. La vie éternelle avec Jésus-Christ. Amen. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Поэтому Христос говорит, Voilà pourquoi Jésus я даю им вечную жизнь. je leur donne la vie éternelle. Поэтому нам важно Il est important pour nous, не только исследовать Писание, pas juste lire la Bible ou bien faire des recherches dans la Bible, но потому что в самых словах тут нет вечной жизни. Вечная жизнь дает Христос. Поэтому нам нужен именно Христос, который Писание нам открывает. dans la Bible, les lettres, il n'y a pas la vie éternelle. Nous avons besoin de Jésus-Christ qui nous révèle les Écritures. Смотрите, что Иоанн пишет Et regardez ce que Jean écrit в посланиях. dans l'épître. Первое послание Иоанна, 5 главу. Le premier épître de Jean, le chapitre 5, С 11 по 13 стиху. à partir du verset 11 au verset 13. Свидетельство же состоит в том, что Бог даровал нам жизнь вечную. И эта жизнь в Сыне Его. Имеющий Сына Божия имеет что? Имеет жизнь. И не имеющий Сына Божьего не имеет жизнь. Все написал я вам, верующий в имя Сына Божия, дабы вы знали, что вы, веруя в Сына Божия, имеете жизнь вечную. Et qu'affirme ce témoignage? Il dit que Dieu nous a donné la vie éternelle et que cette vie est en son Fils. Celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils n'a pas de Dieu et n'a pas la vie. Je vous écris cela pour que vous sachiez que vous avez la vie éternelle. Vous qui croyez au Fils de Dieu. Amen. Amen. Там написано здесь, пастор, ты же только что сказал, вот написано тут, это жизнь. Имеющий Сына имеет жизнь, не имеющий Сына Божия не имеет жизни. Речь идет именно о вечной жизни, которую именно Божья, именно которую Бог дает, именно Его вечную жизнь. Je viens de dire que si tu as, tout le monde a la vie éternelle, mais si on a dit, si tu as le Fils de Dieu, tu as la vie éternelle, si tu n'en as pas, tu n'as pas la vie éternelle. Потому что Ici, человек- on parle de la vie avec Dieu. Потому что человек, он такой, он как вечен, как, потому что человек есть дух, душа и тело, то есть дух не умирает. C'est l'esprit et l'âme. Le Amen. corps, quand il Дух meurt, не умирает. l'esprit ne meurt pas. Дух не умирает. L'esprit ne meurt pas. Тело, да, Le corps, oui, но дух нет. mais pas l'esprit. Поэтому человек, это как, вечное существо, можно так говорить, вечное творение, так Voilà назовем. pourquoi un humain est une créature éternelle. Амен. Amen. Амен. Amen. Поэтому нам нужно преуспевать в этом познании. Voilà pourquoi nous devons avoir du succès dans cette compréhension. И когда мы растем в этом познании, Et quand nous grandissons dans cette connaissance, мы становимся более счастливыми, nous devenons beaucoup plus joyeux, более радостными. beaucoup plus. Потому что мы понимаем, Voilà pourquoi nous что comprenons наш якорь – это не земля. et que notre point d'attache, ce n'est pas la terre. Что наш якорь Notre point – это d'attache, небо. c'est le ciel. Амен. Amen. Наш якорь – это не земля, глубже туда вот, чтобы… Нет, наш якорь там. Notre point d'attache, ce n'est pas la terre en profondeur, non, c'est le ciel. Кто не желает узнавать о Христе больше, Celui qui ne veut pas connaître Jésus-Christ en profondeur, чем он уже знает, c'est beaucoup plus qu'il sait déjà тот человек, que cette personne слабеет и слабеет. devient de plus en plus faible. Повторяю. Je répète. Кто не хочет познать Христа больше, чем он уже знает. Celui qui ne veut pas connaître Jésus-Christ plus que ce qu'il connaît déjà, Другими словами, en d'autres mots, мы все nous tous, на каком-то уровне à un certain niveau, мы знаем Иисуса Христа. connaissons Jésus-Christ. На каком-то уровне у тебя Un есть certain отношения с Ним. Tu as une relation avec Jésus. Но если ты и я, Mais si toi et мы moi, остановимся просто на этом уровне, nous nous arrêtons seulement à и ce мы будем niveau, думать, что мы как стагнация. Стагнация нет с Богом. С Et nous Богом allons или ты stagner. растешь, или ты регрессируешь. avec Dieu, il n'y a pas la stagnation. Soit tu crois, soit tu dégraisses. Нету стагнации с Il n'y a Богом. pas la stagnation avec Dieu.
stagnați. Можно так говорить, да? Ну, On peut dire comme ça. нету. Il n'y en a pas. Или мы растем, Ou bien nous grandissons, или мы убиваем, ou bien on descend. регрессируем. On régresse. Поэтому в этом году цель, Voilà pourquoi dans cette année, l'objectif, твоя цель, ton objectif, моя цель, mon objectif, это возрастать c'est de в личном познании, dans la connaissance personnelle. в личном познании Dans Господа. la connaissance Чтобы personnelle. ты снова вернулся к изучению Писанию. Que tu reviennes encore à l'étude des Потому что Écritures. Писание открывает тебе Христа. Parce que les Écritures te révèlent Jésus-Christ. А Христос дает тебе вечную жизнь. Et Jésus-Christ te donne la vie éternelle. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Отсутствие Христа – это словно ад. L'absence de Jésus-Christ, c'est l'enfer. Но присутствие Его в твоей жизни Mais la présence de Jésus-Christ dans ta vie, – это райское наслаждение. c'est... Аминь. Amen. Итак, дорогие, Et bien-aimé, познание Господа Иисуса Христа la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ, – это важно. c'est important. Это важно. C'est important. Мы говорим о вечной жизни. Parlons de la vie éternelle. Она неразрывно связана. Elle est interconnectée avec cela. И также сегодня Et également aujourd'hui, у нас вечеря. nous allons avoir la table du Seigneur. Да? Oui. И во время вечери Et pendant la Sainte Seine, мы также nous allons également, можем увидеть некоторые моменты, nous pouvons également voir certains moments которые говорят нам qui nous disent о возрастании, об укреплении. à la connaissance, à la fortification. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Вечеря Господня. La Sainte Seine. Сегодня первое воскресенье месяца. Aujourd'hui, c'est le premier dimanche du mois И мы обычно et souvent, проводим вечерю. et nous participons à la Sainte Seine. Недавно один человек мне написал в интернет, спрашивал по поводу вечери, можно ли каждый день делать, можно ли там сколько раз можно и так далее. Я просто ответил, то есть в Библии написано, что ежедневно там они собирались, поэтому хоть просто каждая церковь для удобства делает раз там в месяц или два раза, то есть ну хоть каждый день нет разницы согласно Библии. Il n'y a pas longtemps, quelqu'un m'a écrit sur Internet, je peux prendre la Sainte Seine quand, combien de fois par jour, par semaine, par mois. J'ai dit non. Dans la Bible, c'est écrit, tu peux le faire même tous les jours. Я возьму некоторые пункты, просто скажу по поводу вечери. Потом будем участвовать. Certains points pour parler de la Sainte Seine et par la suite, on va participer. Воспоминание о жертве, On se rappelle du sacrifice. она углубляет наше понимание Его любви. Cela nous amène la compréhension de son amour en profondeur. Потому что когда мы принимаем участие в вечере, Voilà pourquoi quand nous participons à la Sainte Seine, мы вспоминаем о Его жертве на кресте. nous nous rappelons de son sacrifice sur la croix. Это, знаете, когда мы думаем теперь о кресте, о жертве, Quand nous pensons à la croix, au sacrifice, это помогает нам осознавать глубину Его любви à reconnaître la profondeur de son amour и Его милости. et sa grâce. Потому что мы, думая о кресте, Et nous pensons à la мы croix, проецируем, мы понимаем, что это не просто пустой крест. Там был человек, настоящий человек из плоти и крови, который по-настоящему страдал. et nous projetons que là-bas sur la croix, il y a une personne qui avait le sang et le corps, qui a été crucifiée, qui a souffert. И мы тогда понимаем, Et nous comprenons en cela. едва ли я умру за тебя. Нет. Est-ce que moi je peux mourir pour toi? Non. Я скажу нет, Je dis святый. non. Я думаю, что ты пастор, добрый Ah, пастор. je dis que tu es Я un буду bon pasteur. сражаться за тебя. Je vais me battre pour toi. Я буду делать все, что могу для Je тебя. vais faire tout ce que je peux Но pour toi. пойду ли я, чтобы умереть? Est-ce que je peux aller jusqu'à mourir? Не pour toi? уверен. Je ne suis pas convaincu. Все, пастор, я уже все, ухожу из церкви. Parce que voilà, ce que tu as dit là, moi je sors de l'église. Я-то думал, что ты за меня умрешь. Je pensais que toi tu allais mourir pour moi. Зато я правду сказал.
Je me dis la Я сказал, я буду сражаться, поэтому до смерти не придет, мы победим до этого. J'ai dit Amen. que je vais combattre pour toi. Ça va pas Мы aller будем, jusqu'à la я mort, буду on va avoir la сражаться с тобой victoire. вместе. On va Поэтому combattre мы ensemble. победим до вопроса смерти. Nous allons avoir la victoire avant la question de la mort. Извини меня, Excuse-moi. но я такой плохой, ты такой святой. Ты за меня умрешь, что ли? Est-ce que toi, tu vas mourir pour moi? 1-1. 1-1. Хорошо. Но когда мы думаем об Иисусе, Et quand nous о pensons кресте, à Jésus-Christ мы à la думаем, croix, это был настоящий человек, c'était une который personne по-настоящему страдал. qui a souffert. Он по-настоящему En страдал. réalité, il a souffert. Он проливал кровь. Il a versé son sang. Нам только маленькое лезвие тут прошло. Juste une toute petite blessure, on crie. А его били, пинали, пригвоздили и все остальное. Lui, il avait été frappé, flagellé. И это все потому, что он любил тебя. Et tout cela parce qu'il t'a aimé. Потому что он любит меня. Parce qu'il m'aime. Поэтому вечеря позволяет нам помогать и осознавать глубину его любви и Voilà милости. pourquoi la Sainte Seine nous aide à comprendre la profondeur de son amour. 1 Коринфянам 11 глава. 1 Коринфянам 11 глава 24-25 1 написано. Corinthiens 11, И взяв хлеб, поблагодарив, преломил и сказал: это есть тело мое за вас ломимое. Это творите в мое воспоминание. Также и чашу после вечери, говоря: эта чаша Новый Завет в моей крови. Это творите, когда только будете пить в мое воспоминание. 1 Corinthiens 11, 24-25, il dit, et après avoir prononcé la prière de reconnaissance, il leur rompit en disant, ceci est mon corps et il est pour vous. Faites ceci en souvenir de moi. De même, après le repas, il prit la coupe et dit, cette coupe est la nouvelle alliance scellée de mon sang. Faites ceci toutes les fois que vous en boirez en souvenir de moi. Также, когда мы участвуем, Et quand nous participons, мы пребываем в единство с телом. et nous devenons, faisons un seul avec le corps. В вечере Господне Dans la Sainte Seine, мы не только вспоминаем о смерти Христа, nous ne nous rappelons pas seulement à la mort de Jésus-Christ, но мы также соединяемся с Ним. et nous nous connectons ou bien nous nous unissons également avec lui. Амен. Amen. Потому что в Иоанне 6 главу, стих 56 написано: Parce que dans Jean 6, le verset 56, il est écrit, кто ест мое тело и пьет мою кровь, тот пребывает во мне, и я в нем. celui qui mange ma chair et boit mon sang demeure en moi et moi je demeure Значит, en lui. когда мы участвуем в вечере, C'est-à-dire que quand nous participons à la Sainte Seine, мы не только вспоминаем, как он меня любит, он страдал, мы также этим самым, этим актом, мы прилепляемся, мы становимся одной частью с Ним. et en cet acte, nous ne nous rappelons pas seulement de sa mort, comme il a souffert pour nous, mais en faisant cela, nous nous connectons à lui, nous nous unissons en lui. Амен. Amen. Мы только что прочитали, Oui, on a juste lu. что кто ест мою плоть, Celui qui mange ma chair, кто ест мою celui плоть qui mange ma и chair пьет мою кровь, et boit mon sang, тот, что пребывает во мне. celui-là demeure en moi. То есть он пребывает, он теперь начинает бывать, он пребывает, то есть только там и остается. C'est-à-dire qu'il demeure, il reste là-bas. Он не только бывает, он пребывает. Pas juste il vient là-bas, mais il demeure là-bas. И Иисус говорит: и я тоже Jésus dit, et moi aussi, в нем. je demeure en lui. Я недавно вам говорил о тайнах, Я которые нам по-летом трудно je vous понимать. ai parlé Это одно из них. Нам трудно объяснить, mystères. мы принимаем это верою. C'est difficile d'expliquer, mais nous le prenons, nous le comprenons et nous le prenons par la foi. Амен. Amen. Амен. Amen. Также, когда мы участвуем в вечере, Et quand nous participons également à la Sainte Seine, это единство верующих как тело Христа, как c'est тело. l'unité des chrétiens comme un corps. 1 Коринфянам 12 глава, 1 Corinthiens, le chapitre 12, 12-13 12 et 13, написано: il est écrit, ибо как тело одно, но имеет многие члены, и все члены тела, хотя их и много, составляют одно тело. Так и Христос. Ибо все мы одним духом крещены в одно тело. Иудеи или эллины, рабы или свободные, и все напоены одним духом. le corps humain forme un tout,
Et pourtant, il a beaucoup d'organes. Et tous ces organes, dans leur multiplicité, ne constituent qu'un seul corps. Il en va de même pour ceux qui sont unis à Christ. En effet, nous avons tous été baptisés dans un seul et même esprit pour former un seul corps. Que nous soyons juifs ou non juifs, esclaves ou hommes libres, c'est ce seul et même esprit que nous avons tous reçu à boire. Amen. Здесь Amen. апостол Павел подчеркивает, Ici, l'apôtre Paul est en train de souligner что все верующие, que tous les chrétiens, в нашем уровне, это как поместная церковь, dans notre niveau, c'est comme l'église но locale. также все верующие, C'est-à-dire que tous les chrétiens, как вселенская церковь, то есть как все верующие по всему миру, comme l'église universelle, мы составляем одно тело. nous sommes constitués tous un Именно seul по corps. этой причине, дорогие святые, Voilà pour cette именно по raison, этой причине c'est pour cette вы raison, меня не увидите говорить про другой церкви. vous ne me verrez jamais parler mal d'une autre église. Те, кто меня знают, они меня знают. Я Ceux qui me не connaissent, сижу, не говорю... Я не Je такой ne человек. regarde pas, je ne parle pas de mauvais d'une autre église. Je ne suis pas ce genre de personne. О служителях это не мое дело. Je ne parle pas mal des serviteurs. Те, кто меня знают, они знают. То есть, и я никогда не говорю, в эту церковь не идите, там такое. Je ne dis Общайтесь, jamais, пожалуйста. ne va pas dans cette église. Non, tu peux aller dans cette église. Общайтесь. Tu peux avoir la communion avec Мы семья. Nous sommes une famille. И если человек решит перейти в другую церковь, благословляем. Si une personne a pris la décision d'aller dans une autre église, on le bénit. Потому что Parce мы que- строим Царство Божие. Nous bâtissons le royaume de Dieu. Амен. Amen. Не мое дело сидит, и эта церковь, она такая. Вот там такие люди, вот там такие, бум, бак, бак, бум, ка. C'est pas de mes affaires parler des autres églises que là-bas c'est comme ça, là-bas c'est За собой следи, посмотри. Tu dois С тобой все в regarder à порядке ta vie. вообще? Est-ce que tout va bien avec toi? Судить мы можем. On peut juger. Мы специалисты. Nous sommes des spécialistes. Это как ученики. C'est comme les disciples. Иисус спрашивает, за кого почитают мне люди? Jésus leur pose la question. Les gens me considèrent comme qui? О, они каждый знал. О, они тебя считают за пророка, за Иоанна Крестителя, за Иоанна, за Илии, за кого? Celui-là, Все. celui-là, pour tous. Хорошо, ребята, согласен. C'est une bonne chose. А теперь вы сами за кого меня почитаете? À vous-même, de qui pensez-vous que je suis qui? Все замолчали, только один знал ответ правильно. Tout le monde, c'est tu. Il y a juste un qui avait une bonne réponse. Обычно мы знаем, как у Он всех все сказал. неправильно. Comme chez tout le monde, c'est pas correct. Мы знаем, как кто живет неправильно. Nous savons comment l'autre ne vit pas très bien. Как он неправильно проповедует, как он неправильно говорит, как он неправильно делает. Мы все знаем. А когда Иисус спрашивает, а у тебя самого, можешь мне сказать о себе, что у тебя? Chez toi, qu'est-ce qui ne va pas? Проблемы возникают, когда вопрос именно к нам. Quand on nous pose la question, qu'est-ce que toi tu fais? Поэтому участие в вечере Voilà pourquoi participer показывает à la нам, scène nous что montre мы все разные. que nous sommes tous différents. Мы все разные. Nous sommes tous Но différents. даже при нашей разности мы составляем одно тело. Même dans la façon que nous sommes différents, nous constituons tous un seul Есть corps. церкви, которые орут. Il y a des églises là où on crie. Есть церкви, которые более тихие. Il y a des églises là où c'est beaucoup Есть plus calme. церкви, где у них прославление все одинаково одеты. Il y a des églises là où lors de l'adoration, tout le monde est habillé de la même Есть церкви, manière. где прославление все сидят здесь, во время Il y a собрания. d'autres, là où les autres sont assis ici pendant la Нет prédication. разницы. Il n'y a pas une différence. Если это церковь Иисуса Христа, это наши братья и сестры. Si c'est une église de Jésus-Christ, ce sont nos frères et nos sœurs. Амен. Amen. Я никогда не проповедую разрушение другой церкви, никогда это не буду Je ne делать. prêche jamais la destruction d'une autre église. Jamais. И я не сею разделение, раздор в церкви, ни в другой церкви, я это никогда не делаю. Et je ne sème jamais des problèmes dans d'autres églises ou bien parler mal de d'autres églises. Нет, я это Non, не делаю. je ne le fais pas. Даже когда люди к нам переходят, Même quand les gens viennent chez nous, первым делом, что я всегда делаю, если люди première скажут, chose, qu'est-ce que je я fais? пытаюсь всегда, чтобы они вернулись в свою церковь. j'essaie de leur parler qu'ils repartent dans leurs églises là où ils étaient avant. Недавно, Il n'y a pas longtemps, где-то месяца 3-4 назад, брат Роланд, вот он здесь. peut-être 3-4 mois de cela, Он не зная, кого-то пригласил. il ne savait pas, il a invité quelqu'un. И я узнал, что человек с другой церкви. J'ai compris, ou bien j'ai appris que cette personne d'une autre église, Он знает, что я ему сказал. il sait ce que je lui ai dit.
Вот он здесь. Я сказал, он не знал, что человек другой. Lui, il ne savait pas que la personne allait dans une autre église. И потом узнали, я сказал, Après, il a su, je lui ai dit non. вот он здесь. Я ему Il est сказал là. об этом. Je lui ai dit. Я говорю, как ты пригласил? Je lui ai dit, comment tu l'as invité? Так теперь постарайся, чтобы он к нам больше не приходил. Et essaie de tout faire qu'il ne vienne plus chez nous. Ну, потому что человек в другой церкви, человек там хорошо. Просто пригласили человека. Я же не хочу, понимаете, о чем речь? То есть, Parce qu'il est membre de поймите, notre église. когда люди меняются отсюда, туда, Царство Божье не увеличивается. Quand les gens chantent d'église à église, le royaume de Dieu ne grandit Мы pas. призваны, Царство Божье увеличивается, когда неверующие приходят в Царство Божье. Вот Quand так. que les non-chrétiens Но не viennent. потому, что я ушел, я туда перешел, а туда перешел. Ну что поменялось? Le fait que j'ai changé d'église, qu'est-ce qui a changé le royaume de Dieu? Царство Божье увеличилось, да нет. N'a pas grandi. Мы же, как церковь была, как Вселенская церковь была такая, так она и осталась такая. Вселенская La церковь. même quantité qu'il y avait, ou bien la grandeur de l'église universelle est demeurée la même. Поэтому, пожалуйста, Voilà pourquoi, s'il vous plaît, церковь, l'église, написано здесь, Il est écrit, что мы все составляем sommes одно тело. constituons tous un seul corps. И в этом ракурсе есть люди, которые более сильные. Il y a ceux qui sont beaucoup plus Есть forts, кто-то более слабый, возможно. il y a ceux qui sont beaucoup Как plus написано, faibles. что те, которые сильные, они должны покрывать другие, которые слабые. Comme il est écrit, ceux qui Помочь sont им. forts doivent aider ceux qui sont faibles. Если он упал, приходи к нему, наставь его, молись за него. S'il est tombé, tu viens chez lui, Укрепи l'instruis, его. tu le fortifies, tu pries pour lui. Амен. Amen. Амен. Amen. Ну, просто христиане стали такими, боже мой, ты только что сказал, что я обиделся, что я уже не хожу в церковь. Ну, Vous savez, les chrétiens, c'est comme ça Je maintenant. te dis, Dis seulement quelque chose, il s'énerve, dit. мы имеем право на ошибку. Nous avons le droit de faire В une зале. erreur, Пастор не имеет права на ошибку. mais le pasteur n'a pas le droit de faire une erreur. Пастор же не человек, он сверхчеловек. Le pasteur, c'est pas une personne, c'est une super personne. Извините. Excusez-moi. Этот пастор, которого вы видите, этот Le пастор, pasteur que vous voyez là, он из плоти и крови. il est constitué du corps et Он du sang. тоже бывает голодным. Il arrive qu'il a également Он faim. тоже злится. Просто Il что вы arrive знали qu'il об этом s'énerve заранее. aussi, que vous ne connaissez pas. Вы знали заранее. Вдруг вы думали, что я такой святой, я не знаю, ну. Peut-être vous pensez que je suis tellement saint. Я тоже злюсь. Il arrive que Я тоже je ошибаюсь. je fais aussi des В erreurs. проповеди я тоже ошибаюсь. Dans les prédications, je fais aussi parfois des erreurs. Я могу взять пример не в попад. Je peux prendre un exemple, mais que ça tombe pas. Я dans могу ce такое erreur. какое-то слово сказать, такое слово сказать, Боже мой. Je peux donner un mot. Je dis, oh Seigneur. Злюсь. Est-ce que je peux m'énerver? Oui, je peux m'énerver. У меня депрессия бывает. Да, атакует иногда. Est-ce que souvent la dépression? Oui, parfois la dépression m'attaque. У тебя бывают трудности? Нет, я же Est-ce que tu as des сверхчеловек. difficultés? Non, je suis saint. Конечно, трудности бывают, Bien как sûr, и у il y a des вас, difficultés aussi comme chez vous, как и у всех людей. comme tout le monde. Есть вопрос призвания. Il y a juste la question de l'appel. Амен. Amen. Есть вопрос Il y призвания. a la question de l'appel. Есть вопрос Il y a призвания. la question de l'appel. Поэтому мы все Voilà pourquoi nous tous, составляем одно тело. nous sommes tous un seul И corps. мы нужны друг другу. Et nous avons besoin des uns et des autres. Амен. Amen. Мы нужны друг другу. Nous avons besoin des uns et Мы des autres. нужны друг другу. Nous avons besoin des uns et des autres. Поэтому мы не призваны друг другу бить. Nous ne sommes pas appelés pour frapper les uns et les autres. Как написано в Библии, чтобы вы друг другу не съедали. Comme il est écrit dans la Bible que vous ne vous mangez pas entre vous. Это апостол Павел такие слова, ну, съедать, да, съедать, там, именно съедали друг друга. C'est ce que l'apôtre Paul a écrit. Que vous чем ne это vous речь mangez идет? pas. De quoi on parle? Что такое съедать друг другу? Ça veut dire comme manger les uns les autres. И сплетни, и распри, ты знаешь. C'est-à-dire dire des mensonges. Ты еще не знаешь. Dire des... Садись, я тебе расскажу. Assois, toi tu connais pas? Sois, je vais t'expliquer. Получай, Reçois. получай, Reçois. получай, Reçois. получай. Насытился? О, подожди, я еще Attends. добавок есть. Je vais Завтра encore приходи. ajouter. J'ajoute. И когда этот человек, которому ты все передал, когда он в вере спотыкается, а у тебя есть вера сильная, что с его душой Et будет? cette personne à qui tu as parlé des mauvaises choses, et quand tu as des problèmes avec la foi et que toi ta foi elle est forte, qu'est-ce qui va se passer avec cette personne? Ты посеял семена. Tu as sémé. Я посеял семена. J'ai sémé. Потом я пошел покаялся. Après je suis parti, je me suis Допустим, у repenti. меня с покаянием проще. Ну, допустим, да, покаялся Par exemple, и chez moi, c'est как-то вот. facile, Есть такие а люди, me покаялся, и у него мир, все, радость, он идет Je me себе. suis repenti, je suis dans А la кому joie. ты посеял это La вот? Кому ты personne посеял? à Кому qui это ты tu as сеял? sémé, Ты за его душу отвечаешь теперь? est-ce que tu réponds pour son âme?
Haleluya. Alléluia. Мы нужны друг друга. Nous avons besoin des uns et des autres. Церковь, L'église, мы нужны друг nous другу. avons besoin des uns et des autres. Мы нужны друг другу. Nous avons besoin des uns et des autres. Мы одно тело. Nous sommes un seul corps. Поэтому, когда мы участвуем, Voilà pourquoi nous participons мы à la этим table du Seigneur. утверждаем, Par cela, nous confirmons что мы одно тело. que nous sommes un seul corps. И мы не только одно тело. Nous ne sommes pas seulement un seul corps. Служители, выходите, пожалуйста. Les serviteurs, И venez. мы не только одно тело. Nous ne sommes pas seulement un seul corps. Мне уже жарко становится. Мы не только одно тело. Nous ne sommes pas seulement un seul corps. Мы также Nous sommes également, заботимся друг о друге. nous nous préoccupons des uns et des autres. Написано Il est écrit, о вечере Господне, par rapport Apôstol à Pavel la table говорит. du Seigneur, il est écrit, когда вы собираетесь, quand vous vous réunissez, ждите друг друга. attendez les uns et les autres. Если ты хотел кушать, Si tu veux le manger, ты приготовил свою курицу, хорошую, вкусняшка, какая курица. Ты там приготовил, ну, что такое, ну, ай. Ну, скажи мне что-нибудь вкусное, скажите мне dis-moi что-нибудь quelque chose вкусное. d'appétissant Non, que tu as mangé. Dis-moi. Тортик, Tu as préparé ton gâteau. Что ты сказал, хороший? Шашлик, ну, Tu as préparé par exemple des brochettes. Вот, ты такой вкусный. C'est tellement Вот, appétissant. как шашлик у Паши, вот, Паша, шашлик что просто Паша, вкусный. И Руслан тоже, вот. Руслан В конце концов, Руслан, кстати, и Паша. Помню, как это организовать шашлик здесь. Руслан Для et братьев и Pacha, сестер. vous Это devez любовь Божья, это любовь. Проявите любовь на деле. Vous devez В конце démontrer концов, votre amour. Новый год. C'est une nouvelle année. И что такое? C'est quoi ça? Вы нас вводите в греха. В грех вводите нас. Мы начнем плохо думать о вас. Nous commençons à penser mal de vous. Смотрите, Regardez, написано там. il est écrit. Когда вы собираетесь, Quand vous vous réunissez, друг друга ждите. attendez les uns et les autres. Аминь. Amen. Я тут слышу манты слышу. J'entends à côté menthe. Господи, помоги мне продолжать тему. Seigneur, aide-moi à continuer la prédication. Друг друга ждите. Attendez les uns et les О autres. чем это говорит? De quoi cela veut dire? Заботьтесь друг о друге. Vous devez vous préoccuper des uns des Каждый autres. не только о себе думай, Chacun ne doit pas juste penser à но и о lui-même. ближнем своем. Tu dois penser à ton prochain. Написано, Il est écrit. когда вы собираетесь, Quand vous êtes если ты ensemble, хотела кушать, si vous voulez manger, не хотела, чтобы я пробовал твою еду, tu пусть дома останется твоя еда. ne sais pas comment tu te laisses Ты à la- свое, то, что, как ты называешь, ты там делаешь вкусное, там, баклажан там, как это называется, ну, сыр там сверху, там это ты делаешь, ну, названия нету, да? Ну, как вот, кабачки там с сыром, манера, сырники дont там, tu fais des вкусно ты делаешь, да. Да. Вот. Ну, как-то она делает, вкусное. Tu fais, c'est appétissant. Если ты не хочешь этим делиться со мной, Si tu ne veux pas partager avec moi, дома покушай и ничего не принеси сюда. mange à la maison toi-même et Зачем ты сюда apporte. приносишь? Et si tu apportes, Ты берешь какое-то место возле стола, ты и сам кушаешь свой баклажан. tu prends une place Это et чтобы toi-même я tu что, manges. слюной или что? Вот о чем же речь шла. Voilà de quoi on Об parle. этом написано, Il est что écrit. друг друга ждите. Attendez les uns et les autres. Если вы хотите кушать, кушайте дома. Тогда Si уже vous не voulez manger, приноси. mangez à la maison. Если ты принес, Si tu as apporté, подожди своего брата. attends ton frère. Угаси. То есть нам нужно заботиться друг о друге. Nous avons besoin que nous nous préoccupons des uns et des autres. Поэтому твой баклажан тоже мой. Voilà pourquoi tes aubergines, ce sont les miens aussi. Твой тоже мой. Кто-то говорил манты, да? Кто тут говорил манты? Quelqu'un parle de menthe ici, là. Манты, да? Тут вот, это семья манты. Ваши тоже наши. Votre menthe, А ваши шашлик, Паша, вот, И с Русланом. шашлик? Наши общецерковные. votre brochette, c'est pour nous tous. Аминь. Amen. Принцип простой. Le principe est simple. Заботьтесь друг se о préoccuper, друге. s'occuper ou bien se Не préoccuper des uns только des о autres. себе думайте. Pas juste de penser à soi-même. Ты увидел брата своего в нужде, Tu as vu ton frère qui est dans le besoin. и ты можешь эту нужду восполнить. Est-ce que tu peux répondre à ce besoin? Восполни эту нужду. Réponds à ce besoin. Аминь. Amen. Не жди, пока брат твой, он там колени все прострет, молясь Богу. N'attends pas que ton frère puisse avoir des plaies au niveau des genoux parce qu'il est en train de prier à Dieu. Не надо это ждать. Tu n'as pas besoin d'attendre Ты ça. можешь Tu peux восполни. Tu peux Ты l'aider. увидел нужду, Et si ou bien tu as vu le besoin, восполни réponds à ce besoin. и не труби. Et ne crie pas, ne dis pas partout. Аминь. Amen. Восполни и не труби. Remplis ce besoin, mais ne va pas dire à tout le monde.
votre guide napisa na sto pour prava ruka ni znet studiet leva ruka. Voilà pourquoi c'est écrit que la main gauche ne soit pas ce qui. Zes pachuni nous atrubita betom. C'est pourquoi on n'a pas besoin de le dire à tout le monde. Matos kana tak pasto paes. Parce que quand tu agis de la Ti sorte, uniges dostoinstwa drugowa человека. tu es en train de minimiser l'honneur de l'autre personne. Tu le А dis. человек имеет достоинство от Бога. Mais tu parles. Каждый человек, Chacun d'entre даже если он бомж, простите меня, он имеет достоинство. Mais Он même человек. si c'est un SDF, lui aussi, il a un honneur. Амен. Amen. Кто бы он ни был, у Peu человека есть importe, достоинство. n'importe qui И ни a ты, un ни honneur. я, никто не имеет права. Toi et moi, personne n'a le droit. Roland, tu peux voir un peu la caméra, tu peux peut-être bouger ça pour que puisse être de ce côté. Ou bien remets plus large. Amen. Amen. Итак, Et voilà. мы сказали, Nous avons dit, я взял некоторые пункты по поводу хлеба правления. По поводу вечери Господь, некоторые пункты я сказал. j'ai parlé de certains points par rapport à la Sainte Seine. Это важно. C'est important. Мы узнаем о Божьей любви, когда мы думаем о Христе. Et quand nous pensons à Jésus-Christ, nous connaissons l'amour de Dieu. Amen. Amen. Когда мы думаем о Нем, Quand nous pensons à lui, мы также не только о Христе, pas juste à Jésus-Christ, но не только о Христе, о Божьей любви, pas juste à l'amour de Dieu, но мы также понимаем, nous comprenons également что мы часть que nous sommes Его, мы тело, часть nous sommes тела. un corps, nous sommes une partie du corps. Также De la même façon, мы понимаем, nous comprenons что когда мы участвуем, quand nous participons это à la также table du урок Seigneur, заботы друг о друге. et c'est aussi une leçon de s'occuper, de prendre soin des uns et des autres. Заботясь о тебе, En prenant soin de toi, я исполняю великое поручение Божие. je mets en application la grande mission que Dieu nous a donnée. Заботясь о тебе, S'occuper Это de то же toi, самое prendre soin de делаю. toi, c'est la même chose que je fais. Библия говорит нам, творите добро. La Bible dit de faire de bonnes choses. И там слово наипаче, то есть больше всего своим по вере. Написано Là-bas, об c'est этом. écrit surtout ceux qui ont la même foi que vous. Амин. Amen. Амин. Amen. Это важно. C'est important. Поэтому все эти факторы, они помогают нам в нашем познании Бога. Voilà pourquoi tous ces facteurs nous aident dans la connaissance de Dieu. И последнее, которое я говорил, четвертое, Et le dernier, le quatrième, comme je dis, это когда мы участвуем в вечере, c'est quand nous participons à la Sainte Seine, мы кушаем плоть тела Христа, nous mangeons la chair de notre Seigneur Jésus-Christ мы пребываем в нем, et nous demeurons en lui и Он в нас et пребывает. lui, il demeure en nous. Аллилуйя. Аллилуйя. Давайте встанем все вместе. Maintenant, nous devons ensemble. Аллилуйя, Аллилуйя. Господь Иисус, мы благодарим Seigneur Тебя. Мы Jésus-Christ, будем nous te молиться. remercions. Nous allons prier. Важно, чтобы мы пребывали в Нем. Il est important que nous demeurons en lui. Важно, чтобы мы возрастали в познании Il est Его. important que nous grandissons dans la Чтобы connaissance. каждый из нас, Et chacun d'entre nous, братья мои, сестры мои, mes frères et mes sœurs, мы думали об que Иисусе. nous pensions en Jésus-Christ. Мы думали об Иисусе Que Христе. nous pensions en Jésus-Christ. Мы строили свою жизнь на Et que Нем. nous bâtissons notre vie sur Мы lui. стремились к Нему. Et que nous faisons tout Чтобы в pour этом le году toucher. что-то поменялось Que у cette нас. année, que quelque chose change. Чтобы в En этом nous. году что-то Que поменялось. quelque chose change en В этом nous году cette что-то année. поменялось. Que quelque chose change. Аллилуйя. Alléluia. Молимся. Nous prions. Господь, благодарим Тебя Seigneur, nous te за remercions Твое присутствие, pour ta présence. за то, что Ты здесь среди Tu sais нас. que tu es parmi nous. Мы поклоняемся Тебе, Иисус. Nous t'adorons, Jésus-Christ. Мы поклоняемся Тебе, наш Бог. Nous nous inclinons devant toi, notre Мы Seigneur. поклоняемся Тебе, Спаситель. Nous venons devant toi, notre Спасибо за Sauveur. Твою любовь, Merci pour ton amour, за Твою милость. pour ta grâce. Спасибо за Твое Слово. Merci pour ta parole. Господь, Ты зовешь церковь. Seigneur, tu appelles Ты l'Église. зовешь Tu нас. nous appelles. Ты зовешь Tu нас, nous appelles. чтобы мы возрастали в Que nous познании Тебя. puissions grande Чтобы croître каждый de ta мог connaissance. возрастать. Que chacun puisse В этом croître. году каждый мог Que возрастать. cette année, chacun puisse croître. Каждый Chacun мог puisse возрастать. croître. Chacun puisse croître. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы благодарим Тебя. Nous te remercions. И Господь Бог во время вечери. Et Seigneur Dieu, dans ce Как temps de Писание Sainte говорит. Seine, comme la parole déclare, Alléluia. Написано, что тот день, ту Il ночь, est écrit ce jour, Господь взял хлеб. le Seigneur a pris le pain, Он преломил. il a rompu, Он преломил il a rompu le pain, и раздал. il a donné. Да, Oui, он взял хлеб, il a pris le pain, преломил il a rompu и раздал. et il a donné. Знаете, это важно. Vous savez, c'est important.
Itaciela Krista. C'est le corps de notre Seigneur Jésus-Christ. Itaciela Isusa Krista. C'est le corps de Jésus-Christ. Hristos vzea hleb Jésus-Christ a pris le pain, i on prelamila. il a rompu Iz adnavociela d'un seul corps. теперь мы увидим, что одно тело и нас много. Et nous allons voir c'est quoi un seul corps et nous sommes nombreux. Потому что есть одно тело, Parce qu'il y a un seul corps. on prelamil Il a rompu, и благословил. il a béni. Господь, благодарим Тебя Seigneur, nous te за remercions Твое тело. pour ton corps. Да, Господь, этот хлеб – это прообраз Твоего тела. Oui, Seigneur, ce pain est à l'image de Мы ta будем chair. вкушать Et nous allons la prendre в благоговении пред Тобой. avec respect devant toi. Потому что кто вкушает Твое тело, Et que celui qui mange de ton corps, он пребывает в Тебе, il demeure en toi. и Ты в нем. Et toi en lui. Спасибо Тебе, Господь. Также написано, что Он взял чашу. Il est écrit également, il a pris la coupe, И благословил. il a béni. Господь, мы благословляем Seigneur, nous bénissons. и хлеб, Et le pain и виноградный сок. et le jus de raisin. Хлеб, как Твое тело, Le pain à l'image сок, de ta как chair прообраз Твоей крови. et le vin à l'image de ton Пусть sang. эти святыни будут нам в благословении. Et que ces saints soient pour nous une И они bénédiction. помогают нам Ils nous aident открывать нам наши глаза, à ouvrir nos yeux. чтобы мы еще больше видели Тебя и Et лучше que видели nous Тебя. voyons encore de plus. Мы могли возрастать в познании Тебя. On croit dans la connaissance. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Мы благословим этот хлеб, Nous bénissons ce мы pain. благословим этот виноградный сок. Bénissons ce jus Во de raisin. имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Боже, мы утверждаем наше единство с Тобою. Par cela, nous confirmons notre unité avec toi. Благодарим Тебя, Nous te remercions что вместе с Твоим телом et en même temps avec ta chair приходит наше божественное здоровье. vient notre santé spirituelle. Да, Господь, Oui Seigneur, здоровье la santé, не болезни, pas la maladie, но здоровье занимает место, ибо это и есть Твоя совершенная воля, наше здоровье. la santé prend sa place parce que c'est ta volonté. Спасибо Тебе, Господи. Merci Seigneur, Прославляем Тебя. nous te glorifions. Благослови это тело Bénis ce во имя Иисуса chair. Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Можем вкушать, пожалуйста. On peut prendre ce pain. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Есть также Il y a également виноградный сок, le jus de raisin который есть прообраз Его крови, qui a l'image de son sang которая была пролита за тебя, за меня. qui a été versé pour toi et pour moi. Никто не проливал свою кровь за Personne n'a тебя. versé son sang pour toi. Иисус это сделал. Jésus l'a fait. Он пролил кровь Il a versé son sang ради тебя. pour toi. Ради тебя. Pour toi. Это была настоящая кровь проливалась. Vrai sang. Это просто символизм. Ça, c'est juste le Но symbole. верою, Mais par la foi, par la мы foi, принимаем как кровь Христа. nous prenons comme le sang de Jésus. Поэтому мы благословляем эту чашу. Voilà pourquoi nous bénissons cette coupe. Через кровь мы имеем победу. Au travers du sang, nous avons Через la кровь мы victoire. имеем победу. Au travers du sang, nous avons la victoire. О, спасибо Тебе за кровь Твою, Oh, Господь merci Иисус. Seigneur pour ton sang. Через кровь мы имеем усыновление. Au travers du sang, nous avons l'adoption Спасибо Тебе. Merci. И прощение грехов. et le pardon des péchés. Мы святы. Nous sommes saints. Мы очищены. Мы очищены от греха. Nous sommes purifiés des péchés. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Через Твою кровь. Au travers de ton sang. И, Боже, мы примем верою Nous le prenons avec foi. во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ.
Amen. Amen. Pode só можете принимать. Pour le prendre. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, церковь, время приношениям и десятинам. Alléluia. Église, c'est les dons des offrandes au monde. И до того, как сеять, у меня есть слово. Pour moi, Вы j'ai можете une parole. присесть Vous vous asseoir 5 минут буквально pour где-то. 5 minutes. Вот, и мы все знаем о десятине и приношении, что нужно приносить десятину и приношение. Nous connaissons tous les 10 000 offrandes que nous devons les apporter. Но я хочу о чем-то напомнить J'aimerais rappeler quelque chose через свидетельство, которое, может быть, я уже свидетельствовал или Юля говорила, au travers d'un témoignage que j'ai déjà témoigné, ou Dieu l'a déjà témoigné. и провести параллели по нашему свидетельству роды и десятинные приношения. Et par rapport à ce témoignage, amener Это свидетельство, оно касается родов. et le témoignage, c'est par rapport à l'accouchement. Вот когда мы были беременны второй нашей девочкой Миланой, Et quand nous étions enceintes pour la deuxième fois pour notre fille, Mila, это была трудная беременность. c'était une grossesse difficile. То есть, когда мы только забеременели от Юлиной кошки, она заразилась таксоплазмозом. Кто знает, это очень опасная вещь, особенно для беременных. Yulia a été Ей назначили гормоны до беременности, да, или во время беременности это еще идет нагрузка. et cela c'était également un poids sur sa santé. И когда врачи смотрели там на УЗИ вообще вот это все состояние Юли, потому что нам было очень тяжело, Quand les médecins regardaient son état, они вообще сказали: вы хотите рожать это? Они не говорили даже ребенок, они говорили: хотите рожать это? lui posaient la question, est-ce que vous mettre ceci? Потому что нам сказали, что будет или урод, или инвалид, или слепым, или глухим. Parce qu'on nous avait dit que l'enfant devait être soit invalide ou bien un enfant qui n'a pas de sens. Но мы сказали нет. Nous avons dit non. Мы начали молиться, искать Бога. То, что я говорил в начале служения, Nous об avons искании commencé à Бога. prier, chercher Dieu comme Что Dieu. бывают разные ситуации, но Бог говорит: ищите. Dieu dit recherchez-moi. И ищущим Он воздает. Et celui qui recherche Dieu le récompense. И нам попалась книжка, есть, называется «Сверхъестественные роды», если не ошибаюсь, написал ее Джеки Чейз. Et nous avons eu l'opportunité de lire un livre qui a été écrit l'accouchement naturel. Эта книжка свидетельство о женщине, которая она вдохновляла женщин, которые не могли забеременеть или у которых были выкидыши. Et dans ce livre, la femme, l'auteur était en train d'encourager les femmes qui avaient perdu ou bien qui ne pouvaient pas avoir des enfants. Она сама не могла иметь детей, но после того, как она приняла это откровение, она забеременела, родила 4 детей. Et elle-même, avant, elle ne pouvait pas tomber enceinte. Après qu'elle a reçu И la révélation, почему elle a eu десятинное 4 enfants. приношение? Pourquoi au monde Когда мы читали, я молился в течение полгода, каждый день я возлагал руки на живот. Pendant 6 mois, tous les jours, je priais et j'imposais les mains sur le ventre. Сейчас мы с такой улыбкой вспоминаем, помню, Юля звонит. И, Костя, она не шевелится, приезжай быстрее, надо молиться. Et maintenant, c'est avec sourire. Вы понимаете, в каком elle напряжении эти полгода мы viens. жили, я с работы срываюсь, приезжаю, опять возлагаю руки, мы Pendant стоим 6 на mois. молитве. Je venais, on priait. Вот. И 2 стиха, которые мы стояли, одно из 2 стихов, это 23-25, исход 23-25, 26. Все знают, там написано: «Служите мне, я благословлю хлеб, пищу, воду, и не будет преждевременно рождающих и нерождающих, бесплодных». Et là-bas, il est écrit, servez-moi, moi je veux bénir. Она объясняла этот стих, когда мы служим, Бог, Он благословляет. Et ça veut dire que quand nous servons Dieu, Dieu bénit, il ne va pas y avoir des И avoirs. второй стих, это касается Малахии, десятины приношений. Et le deuxième verset, c'est par rapport à Malachie, par rapport au... Вы знаете, да, принесите в дом все хранилища, Бог запретит, и там есть такое место, и виноградная лоза, она даст
свой плод. Она не может не дать свой плод. Vous savez, il est écrit apporter que la dîme dans la maison de l'Éternel et le Seigneur va bénir. Et il est écrit là-bas que les excuses seront ouvertes des cieux. И она в этой книжке описывала принцип, что когда мы даем десятины приношения, то это тоже касается нашего плодоносности. И она говорит, что мы, когда служим Господу также десятиной приношениями, Бог благословляет, Он благословит плод чрева и не будет преждевременно рождающих и не рождающих, не бесплодных. Et Dieu dit que quand nous le servons avec la dîme, Dieu bénit également ceux qui sortent de nous. И Et il ne va pas avoir des почему-то мне avortements это de запало на stérile. сердце, потому что когда ты ищешь Бога, Он говорит конкретно лично тебе. Et pourquoi c'est Через tombé sur mon слово. cœur? Quand tu cherches Dieu, il te parle personnellement au И мы travers de la стояли parole. на этой молитве, наши родители, кто друзья там были, они И все ну, молились. И nos amis, вы nous знаете, avons вы prié sur нашу ça. Милану, что она красивая, Vous умная connaissez девочка. notre Milana, elle est jolie, est une fille. Как пастор говорит, миляшка Милана. Non, parce que dit Milashka Milana. То есть это слава Божья. Et ça, c'est la gloire de Dieu. Когда мы десятину даем приношение, там, помните, Бог, Он говорит, запрещу зверям полевым и так далее, да? Et vous savez, Пожирающим. quand nous donnons Пожирать notre dîme, благословение. oui, quand nous donnons notre dîme, Dieu dit qu'il va interdire ceux qui viennent Проще pour говоря, détruire. запретит хищникам приходить и воровать, да? Il va réprimer ceux qui viennent pour voler. А кто в Библии написано? Хищники – это те, кто путем обмана хочет забрать ваше имущество. Et ceux qui veulent venir voler, ils viennent d'une manière malsaine Мошенники. pour voler ce que vous aviez. Неважно где, в государстве или на работе. Peu importe au travail ou bien au niveau de l'État. Это Божье обетование. То есть, когда Это мы promesse de отдаем Dieu. десятину приношения, Бог, Он защищает. Quand nous donnons notre dîme, nous payons nos offrandes, Dieu protège. И посмотри в свое сердце. Если regarde у ton тебя, когда говорится о десятине приношении, ну вот опять тебя обязывают, Quand on или parle- чувство вины, что не даешь, Quand on это parle de неправильное la dîme, отношение. Nos offrandes, est-ce que tu ressens comme si on te force ou bien tu as un jugement que tu ne donnes pas mais Я ça, c'est pas верю, bon. это отношение, это также искание Господа. Ты ищешь, ты Ему даешь десятину приношения. Потому что, честно, у меня не всегда получалось давать десятину приношения вовремя. Или полно. У нас был период, когда мы не могли давать вообще десятину приношения. Ça, c'est la relation. Je me rappelle même, il y avait des moments c'est Из-за difficile de финансовых donner. ситуаций. Par rapport à des problèmes financiers, on ne pouvait pas donner même la dîme. Но мы все равно старались, даже если не полную, там, какую-то сумму, но nous essayons сеять. toujours Потому de что donner. бывали действительно серьезные проблемы. Мало Parce qu'on кто avait des moments знает, у нас бывали difficiles. серьезные проблемы финансовые. Des problèmes financiers sérieux. И вы знаете, Бог, Он не обязывает, и не надо давать из чувства вины. Dieu ne vous oblige pas et ne vous demande pas de le donner parce que vous avez Это un ваше sentiment de сердце к jugement. сердцу Господу, это ваше личное отношение. C'est votre relation avec Dieu. Вы знаете, когда преступник умирал рядом с Иисусом Христе на кресте, который покаялся, Vous да? savez, le bandit qui a donné sa vie au Seigneur, qui est mort sur la croix à côté de Jésus. Вы знаете, не было еще тогда водного крещения, молитвы покаяния, деноминаций разных христиан и так далее. En ce moment, il n'y avait pas encore le baptême, il n'y avait pas encore les Был dénominations. только Иисус и этот C'est разбойник. seulement Jésus et ce bandit. Это называется милость. Et ça s'appelle la bonté, la grâce. И когда мы не можем исполнить Слово в полноте, Quand nous ne pouvons pas mettre en application la totalité de la parole, есть милость, которую Бог дал в Иисусе il y a Христе. la grâce que Dieu a donnée par Jésus-Christ. Это вы друг с другом, с Иисусом Et Христом. vous, face à face avec И не Jésus. надо смотреть, когда кто-то вас призывает. Уже сколько было слов, сколько было Regarde pas вдохновений qui- насчет десятины приношений. Qui vous appelle à s'aimer, combien de paroles a été prononcées. Представьте ваше тело для разумного служения. Vous devez donner votre corps pour un Что culte, значит разумное? un culte à Dieu. Бог дал нам разум. Dieu nous a donné l'intelligence. И у нас есть бюджет. Et nous avons un budget. И Бог говорит, давайте по мере веры, которая у вас есть. Dieu dit, donne selon la foi, la mesure de la foi que tu as. То есть распределить свои финансы и то, что ты можешь дать Господу, дай. Et tu dois diviser tes finances. Est-ce que tu peux donner à Dieu? Tu Это dois. твое отношение. C'est ta relation avec Dieu. К чему я призываю, что посмотрите по-другому на десятинное приношение в этом году. Потому что мы Regarde d'une autre говорили manière в aux начале offrandes года. de dîmes. Cette année, en вернуться disant к que- чему-то другому, что-то личному, не то, что в церкви вот
стоит коробочка, туда мы ложим деньги. Que ce soit quelque chose de personnel avec toi, pas juste à l'église qu'il y a des paniers qu'on doit mettre l'argent à Это только l'intérieur. ты и Господь. Я говорю, Это твой- не отношения между пастором, мною, там, Русланом или друг с другом. C'est Это pas la твое relation отношение entre с le pasteur, Господом. toi, moi, mais c'est ta relation avec Dieu. Ты приносишь не церкви, ты приносишь Tu Господу. n'apportes pas à l'église, mais tu apportes à Dieu. И моя молитва и свидетельство, чтобы мы вернулись к честному. Et ma Потому что prière, Бог, Он говорит, я с искренним поступаю искренне. et le Seigneur dit, ceux qui sont vérités, j'agis avec eux véridiquement. И когда вы даете десятину приношения, вспомните этого разбойника Иисуса. Et quand vous donnez Это votre не закон. offrande, ça Это c'est не pas la loi, требование, c'est pas une exigence, это ваше сердце. c'est votre cœur. Господь, мы благодарим Тебя. Спасибо Тебе за все то, что Ты делал в нашей жизни. Ты проводил нас, Господь, через разные ситуации. И как есть слово Твое, которое написано, исполните, ищите и так далее. Но чаще, Господь, наше сердце. Господь, Иисус пришел не нарушить закон, но исполнить, показать, что я хочу иметь отношения с вами, не хочу, чтобы что-то разделяло вас. Если десятинное приношение стало законом, стало требованием, стало виною, Господь, я прошу, чтобы это стерлось с нашего сердца. Но чтобы действительно пришло что-то новое в этом году. Чтобы мы шли отыскать то, что мы потеряли, может быть, во имя Иисуса Христа. Прости, Господь, там часто где-то, может быть, были неверны. Во имя Иисуса Христа, Боже, Ты знаешь каждого. И это Твое и каждого из сидящего здесь, Господь. Мы благодарим Тебя, Господь. Просто подними свою десятину приношения, если нас с Тобою. Если кто-то сеял интераком, просто в духе благословляй сейчас ее. И мы, Господь, благословляем. Сейчас то, что мы посеяли, то, что сеяли, Господь, во имя Иисуса Христа и благодарение, что Ты сказал, что запретишь всяким хищникам, что не будет нерождающих, не будет прежде времени рождающих, Господь. Я благодарю Тебя, Господь, что виноградная лоза обязательно даст свой плод, и мы не останемся бесплодными ни в чем, ни в какой сфере нашей жизни. Ты покрыл каждую сферу нашей жизни. Благодарение Тебе, Господь. Мы славим и прославляем Твое святое имя. Мы величаем Тебя, Господь. Мы прославляем Твое святое имя, Господь. И призываем кровь Христа на это семя, то, что Ты посеял, Господь, что мы сеем во имя Иисуса Христа. И пусть оно упадет на добрую почву, Господь, и принесет добрый плод. Но плод наших взаимоотношений с Тобой, Господь, во имя Иисуса Христа. Теперь можем сеять. Аллилуйя. Во время, которое мы сеем, я рад за свидетельство, пастор мне дают меня. Alléluia. Pendant que nous sommes, j'allais donner un témoignage. Я рад действительно слава Богу, сказать слава Богу. Je voulais dire gloire à Dieu. Бог благ, амен. Dieu est bon, Amen. Недавно даже я свидетельство это на нашу церковь, когда у нас была молитва. Il n'y a pas longtemps que j'ai donné des témoignages à notre église quand on avait la prière. Да, у меня я болел. J'étais malade. У меня нога, я не мог одевать даже эти туфли. J'avais le problème avec mon pied et je ne pouvais même pas porter les И chaussures. одно из ноги это была лева. Mon pied gauche Она очень сильно опухла. était enflé, Такое, что я не мог даже туфли одевать. à tel point que je ne pouvais pas mettre une chaussure. Я вам говорю, и это было не очень неудобно. Et ce n'était pas confortable, agréable pour moi. Я ходил в больницу, Et je suis parti à l'hôpital. и они смотрели, но так, знаешь, как на больницу, как они говорят. Ils ont regardé, vous savez, comme ils disent à l'hôpital. И я просто взял Слово Божие, Et j'ai juste pris la parole de Dieu. которое говорит то, что ты скажешь Il déclare ce que tu vas на déclarer земле здесь, ici sur la terre. она разрешена на небо. Et cela sera autorisé au ciel. И это ключ царства. Et c'est la clé du royaume. И я начал об этом говорить. Et j'ai commencé à déclarer cela. Я начал говорить об этом. J'ai commencé à déclarer cela. Я говорю, я остановлю тебя. Je dis que je t'arrête. Ты болезнь, я остановлю Toi, тебя. maladie, je t'arrête. Я остановлю тебя. Je t'arrête. Я начал об этом молиться. J'ai commencé à prier par rapport à То есть cela. иногда мы думаем, что сразу будет автоматически Parfois, nous видеть. pensons que la guérison viendra directement. Но я начала увидеть действительно чудо.
j'ai commencé à voir le miracle Каждый день chaque jour. мои ноги начали вернуться в своего Et форма. le pied commençait à reprendre sa Каждый forme. день помало. Chaque jour, petit à petit. Поэтому иногда, братья и сестры, надо иметь терпение. Parfois, il faut avoir la patience. Каждый день помало. Et chaque jour, petit à petit. Каждый день помало. Chaque jour, petit à И petit. сегодня она вернулась, как она должна быть. Aujourd'hui, le pied est revenu Воздай comme Богу il doit être. славу. Et je donne Бог gloire à благ. Dieu. Dieu Наш est bon. Господь благ. Dieu est bon. Поэтому я хочу принести Богу все в этом. Это чудо. Аминь. Voilà pourquoi j'aimerais apporter Воздайте une ему offrande à Dieu славу. pour ce miracle. Аллилуйя. Alléluia. Yes, pastor. Аллилуйя. Иисуса Христа. Давайте встанем вместе. Yes, pastor. Mettons-nous ensemble, s'il vous plaît. Ранами Иисуса Христа я исцелен, нет сомнения. Кровью Иисуса Христа я омыт от греха. Через смерть Иисуса Христа мне дана жизнь вечная. Аллилуйя, спасибо, Господь, за эти финансы во имя Иисуса Христа. Господь, благослови те, которые имеют возможность, те, которые стоят в церкви, помогать Его. Спасибо тебе, Господь. Благослови душа моя, Господа, Господа, и не забывай все благодеяния Его. Благослови душа моя, Господа, Аллилуйя, Иисус. вся внутренность моя, святое имя Его. Спасибо тебе, Господь. Благодарим Merci, тебя. Seigneur. Nous te remercions. Благодарим. Благодарим. Nous te remercions. Благодарим за Твое Слово, Nous te remercions pour ta за parole, это собрание, pour ce culte, за каждого человека, pour chaque personne кто были здесь, qui était ici, за те, которые, Боже, были pour онлайн, ceux qui étaient en ligne, за те, которые, Боже, будут позже смотреть. pour ceux qui vont regarder par la suite. Спасибо тебе, Господь, за Un grand каждого. merci, Seigneur, pour chacun. Спасибо за каждого, Merci pour за chacun. каждого человека, Pour Господь. chaque personne. Спасибо тебе. Merci. Ты Бог, Tu es Dieu. ты добрый Бог, Tu es un bon ты Dieu. прекрасный. Tu es Мы merveilleux. любим Тебя. Nous t'aimons. Мы знаем, Господь, Et nous savions, что Seigneur, Ты Бог, que tu es Dieu любишь нас. et tu nous aimes. Аллилуйя. Alléluia. Amen. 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 Дайте Богу славу. Аллилуйя. Acclamons pour le Seigneur. Слава Богу. Gloire à Dieu. Amen, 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 amen. Amen. Слава Богу, слава Gloire à Богу. Dieu. Пусть Бог благословит в этом году. Que le Seigneur te bénisse cette année. Запомни, 2 Rappelle-toi, Петра 3, 18. 2 Pierre 3, 18. И песня «О великий Бог». Et la chanson par rapport à la grandeur de Dieu et le roi Пой des эту rois. песню. Chante В этом cette chanson году cette это année. наша песня. C'est notre chant. Amen. Amen. Итак, благослови каждого, кто здесь, и те, Je которые с bénis нами chacun, ceux онлайн, qui sont ici et ceux qui sont en ligne, с миром avec Божьим всем нам. la paix du Аминь. Christ à nous tous. Amen. Аминь. С миром Amen. Божьим. Avec la paix du Christ. В воскресенье встречаемся. On se retrouve dimanche.